하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог. 저희들 한 자리에 모아주시고 주님의 말씀을 상고하도록 도와주셔서 감사합니다. Спасибо, что помог нам собраться здесь в одном месте и разбирать Слово Твое Божие. 이 시간 우리 가운데 계셔서 저희에게 필요한 말씀을 열어주시고 마음에 새기도록 도와주시옵소서. Пребывай сейчас, Господь, с нами. Помоги нам, Господь, чтобы мы могли раскрыть свое сердце для того, чтобы принять Слово Твое, чтобы Слово Твое отложилось в нас. 오직 주님의 말씀에 순종함으로써 우리의 남은 때를 주님의 영광을 위해서 살아가도록 일깨워 주시옵소서. Пробуждай нас, Господь, чтобы мы жили в послушании только Слову Твоему Божьему, для того, чтобы весь остаток своей жизни мы посвятили для того, чтобы прославить Тебя. 주님 다시 오신다는 약속 잊지 않고 깨어서 살아가도록 И также помоги 도와주시옵소서. нам жить бодрствуя, не забывая о втором пришествии Господа. 이 시간 주 성령께서 주장하여 И в этот час 주시옵소서. просим, чтобы Духом Святым Ты руководил. 주 예수 И во 그리스도의 имя Господа 이름으로 Иисуса Христа 기도드립니다. молимся. Аминь. 네, 요한계시록 2장입니다. Вторая глава Откровения. Откровение, глава 2. 2장 18절 18 стиха 18절부터 29절까지 по 29 до конца. 천천히 함께 Медленно 읽어보겠습니다. будем читать. «И ангелу Фиатирской церкви напиши, так говорит Сын Божий, у которого очи, как пламень огненный, и ноги, подобные халкаливану. Знаю твои дела, и любовь, и служение, и веру, и терпение твое, и то, что последние дела твои больше первых. Но имею немного против тебя, потому что ты подпускаешь жене Иезавели, называющей себя пророчицей, учить и водить в заблуждение рабов моих, любодействовать и есть идоложертвенное. Я дал ей время покаяться в любодеянии ее, но она не покаялась. Вот, я повергаю ее на одр и любодействующих с нею в великую скорбь, если не покаются в делах своих. И детей ее поражу смертью. Ведь все церкви, что я есть испытующий сердца и внутренности, и воздам каждому из вас по делам вашим. Вам же и прочим, находящимся в Фиатире, которые не держат всего учения и которые не знают так называемых глубин сатанинских, сказываю, что не наложу на вас иного бремени. Только то, что имеете, держите, пока приду. Кто побеждает и соблюдает дела мои до конца, тому дам власть над язычниками, и будет пасти их жезлом железным, как сосуды глиняные, они сокрушатся, как я получил власть от Отца моего. И дам ему звезду утреннюю, имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам. 요한계시록 2장, 3장은 아시아의 7 교회에 대해서 말하고 있습니다. Вторая и третья глава книги Откровений говорят о 7 церквях асийских. 그래서 7 교회의 이름 정도는 기억을 해두는 게 좋겠죠. И стоит, наверное, запомнить нам хотя бы название этих 7 церквей, да? 자, 이미 기억하시겠죠? Верю, что вы уже помните эти названия. 같이 한번 해볼까요? Давайте вместе попробуем. Ефесская, Амская, Фиатирская. 뭐 책에 다 기록이 돼 있는데 굳이 외워야 되느냐? Вы можете сказать, и так все написано в книге, зачем заучил? 예, 그래도 기억할 Но 필요가 тем не менее 있습니다. стоит запоминать, 그래서 запомнить. 여기 하여튼 여러분들이 각자가 편리하게 7 교회를 기억할 수 있는 방식으로 기억하시면 좋겠어요. Запоминайте, как вам удобно запомнить, укажи, как вам удобно запомнить. 저는 한국말로 Я на корейском, например. 각 교회의 첫 글자들만 따가지고 7 글자로 기억하고 있어요. Вот это по алфавиту я составил вот это 7 церквей и вот так запомнил. 에서보두사빌라 이렇게 딱 외워가지고 있어요. Вот так. Начиная с Ефесской. 자, 에베소 교회는 7 교회는 Вот 7 церквей, 교회의 역사를 они 하나님께서 우리에게 7 교회를 통해서 교회의 역사를 보여주십니다. на самом деле Бог через эти церкви показал нам историю церкви. 또 한 가지는 А еще одну. 생명이 있는 교회가 어떠한 모습인가 7 가지로 나누어서 이렇게 설명을 하고 Вот 있는 какая же 거예요. церковь, где есть жизнь, да, и вот разделили на 7 церквей вот так вот и показывается. 그래서
생명이 있는 교회는 아마 여기 아시아에 있는 일곱 교회의 어느 특징들을 가운데 있을 겁니다. 틀림없이. Обязательно вот это то, что есть церковь, где есть жизнь, они проскальзывают в этих описаниях 7 церквей. Мы можем там найти, обнаружить их. 에베소 교회의 특징만 있는 것도 아니고 И тут не только есть особенность, присущая Ефесской 여러 가지 церкви, 교회의 모습들이 섞여 있을 수가 있는 может быть, 거죠. даже смешаны все вот эти облики церквей разных. 우리 문학에서 낭만주의 소설, Вот есть такой романтизм, да, такое течение в этой литературе, да, и есть 이게 무슨 романы, 말이에요? да, романтизм. Это что за произведения такие? 낭만주의 소설 그러면 낭만주의의 특징만 그 소설에 들어있다는 말이 아닙니다. Это не говорит о том, что в это произведение вы найдете только особенности романтизма. 낭만주의적인 요소가 Там есть, 많이 правда, 있다는 얘기예요. много, что 그래서 낭만주의 소설로 분류를 한 거예요. 이해를 돕기 факторы 위해서. романтизма, и поэтому, чтобы для лучшего понимания, просто разделили вот так и назвали произведение 그 романтизма. 안에 어떤 사실주의적인 것도 있고 추상적인 내용도 Есть 들어있고 여러 какие-то 가지 и 요소가 있는 게 абстрактные 맞아요. факты реализма, то есть разные факторы включаются, тем не менее, в это произведение. 마찬가지로 두아디라 И то же 교회 самое, 그러면 когда мы говорим «Фиатирская церковь», 여기에 있는 것이 주된 특징이라는 얘기지 здесь имеется в виду, что вот то, что описано, это главное, вот эти особенности этой церкви. 다른 특징이 없다는 말이 Не говорится о 아닙니다. том, что другие особенности просто отсутствуют. 그런 것들을 조금 В 잘 этом 이해를 плане 하시고 보면 мы должны все же 좋겠습니다. хорошо понимать и читать. 그래서 교회가 무엇인가 또 교회는 무엇을 중시해야 되는가 알고 싶으면은 여기 2장과 3장에서 하나님의 칭찬과 책망만 구별해 보면 금방 알 수 있어요. Если вы хотите знать, что такое церковь, какие важные черты присущие церкви, тогда вы можете прочитать вот эти описания 7 церквей, найдите, где какие церкви хвалятся, где-то порицаются. 그리스도인 개인과 교회는 하나님이 칭찬하는 쪽으로 삶의 방향을 가지고 살아가는 게 맞고요. Конечно, каждый христианин должен жить так, чтобы Господь Бог хвалил, чтобы наша жизнь была угодна Богу. 그리고 그리스도인과 교회는 Ведь церковь и 하나님이 христиане 책망하시는 쪽의 행동들을 주의하는 것이 마땅한 мы должны 겁니다. особое внимание обратить на те факты, чтобы Господь Бог не порицал за это. 그래서 Это 2장, нормально. 3장을 읽으면서 И читая 2 3 이렇게 главы, 보세요. вот так смотрите. 한쪽에는 주님의 칭찬을 적어보고 На той стороне вы запишите то, что Господь Бог хвалит, 그다음에 한쪽에는 아, 하나님의 나 другой 책망을 стороне 이렇게 적어보세요. обличение Бога вот так вот запишите, 그 책상 앞에 딱 и 붙여놓으면 вот поставьте на своем письменном столе. 가끔 이렇게 봐요. Иногда 아, поглядывайте. 하나님이 이것을 기뻐하시고 Вот это было угодно 칭찬하시는구나. Богу, Он хвалил. 아, 하나님이 저거는 А 책망을 вот это 하시는구나. Бог 이거 조심해야 обличал. Значит, 되겠구나. мне нужно быть осторожным. 이렇게 생각들을 자꾸 То 다시 есть вот 이렇게 так вот 되새기는 것이 включайте свои 좋습니다. мысли, размышляйте, 그래서 повторяйте. 그 정한 짐승인 소의 특징이 되새김질이잖아요. Вот среди чистых животных относятся вот валы, да, или коровы, они относятся к чистым животным. 기억에 오래 남는 거는요. Вот когда надолго остается памяти, 다시 한번 되새김질하는 것이 좋아요. вот все равно нужно еще раз переживать еще раз. 학교에서 один 공부 раз. 잘하는 친구들은요. Вот те отличники в школе, 미리 공부도 해오지만 이미 공부한 것들을 잘 они 익혀두는 것을 заранее, 반복을 значит, то, что 하잖아요. будут проходить, они вот это ознакомятся с новой темой, но еще они часто повторяют пройденный материал. 성경 공부도 그렇게 하는 게 Поэтому нам 좋습니다. тоже стоит придерживаться в плане изучения Библии. 성경이 말하는 바는 제한이 돼 있거든요. Вот то, что говорит Библия, все равно есть ограничения. 하나님이 Да? 우리에게 모든 것을 말씀하시지 Потому что Бог 않았습니다. не все нам сказал, объяснил. 그 사람들이 성경은 모든 것을 말합니다. 틀렸어요. И когда люди говорят, Библия обо всем говорит, нет, неправильное суждение, 그럼 성경은 뭘 тогда 얘기해요? о чем говорит Библия? 우리에게 필요한 것들을 얘기하고 있는 Библия 거예요. говорит 모든 걸 말한 게 О 아니에요. том, что нам нужно, она не говорит обо всем. 자, 그래서 그렇게 하시고 여기 이제 так. 에베소 교회는 Ефесская церковь 초대 교회를 얘기하는 거잖아요. говорит о 초대 교회. первых церквах, да? Первых церквах. 그다음에 서머나 교회는요. Смирская церковь. 박해받는 교회입니다. Это церковь была, которая была гонима. 로마가 AD 313년에 기독교를 인정했을 때까지 До того времени, когда Римская империя признала в 113 году церковь. 그다음에 버가모 교회는요. Пергамская церковь. 국가 교회 시대입니다. Это время государственной церкви. 교회와 국가가 когда- 한 통속이 된 거예요. Вот когда 한 몸이 된 거예요. церковь и государство объединились, они стали одним 이건 целым. 항상 부정적인 결과를 И, 낳습니다. конечно, за эти последовали всегда
отрицательные какие-то 그래서 результаты. 정치와 교회가 하나가 될 Вот 때에 когда политика, да, становится одним целым с церковью, 항상 부정적인 Вот 결과를 всегда 역사 за- 속에서 в 나와왔습니다. истории всегда были вот эти вот негативные вот эти вот влияния, результаты. 자, 그리고 이제 두아디라 И 교회는 вот Фиатирская церковь, 590년부터 начиная с 590 года нашей 그다음에 эры 1517까지 또 한 1000년 1000 정도 기간의 교회를 얘기하는 거예요. 517 года существовал, да, то есть речь идет о тысячелетнем сроке церкви, 자, периоде 왜 제가 церкви. 590년이라는 연도를 Вот 얘기했을까요? почему я привел цифру 590 лет. 590 год. 로마 가톨릭의 그레고리 교황에 의해서 Вот римская, 교황 제도가 이제 딱 세워진 거예요. 굳게 세워진 вот 거예요. крепко уже встала на ноги вот эта система папства, да, вот когда 그래서- был первый папой Григорий. 세상에 여러 당시 이제 유럽 이제 아시아와 유럽에 많은 교회가 있었는데 То есть в мире было много церквей в Азии, в Европе. 다 같은 교회가 아니다 그 말이에요. Это говорит о том, что не все были одинаковыми 우리가 церквями. 우두머리가 되는 교회다. А вот мы, самая главная церковь, 이게 이제 да, 로마 это 가톨릭의 주장이거든요. на этом настаивала римская католическая церковь. 이것이 확고해진 것이 И когда утвердилось все это, 교황 제도를 когда 선출하면서 установили они вот эту систему папства. 왕하고 황제가 어떤 점이 달라요? Вот чем разница между королем или царем и императором? 뭐가 다르죠? В чем разница между царем и императором? 왕은 그냥 한 나라의 쌀- 머리예요. Он является главой одного государства, да? А 임페라토르는요. вот император, 여러 나라의 어. 왕들 위에 왕이에요. он стоит над всеми царями разных государств. 개념상으로 То есть по 그렇습니다. понятию так, да? 근데 이제 로마 교회가 И вот римская церковь. 우리가 임페라토르야 하고 주장한 거예요. Они стали наставить, что вот мы являемся как бы в роли императора 그래서 находимся. 그때가 이제 그로부터 С этого времени, 1517년은 이제 종교 개혁의 시기잖아요. 1517 год, это год реформации 거기 религиозной, мы 1000년 знаем. 동안 로마 가톨릭 중심의 교회가 А 되는 до этого 겁니다. в течение 1000 лет в центре церквей была римская католическая 그때 церковь. 교회 그러면 뭘 얘기하는 И когда 거예요? тогда говорили о церкви, что имели в виду под словом 로만 церковь? 가톨릭 교회를 얘기하는 Римская 거예요. католическая церковь имелась в виду. 물론 중간에 이제 동서교회의 В 분열이 있기는 середине было 했지만 разделение на западно-восточную церковь. 그 모든 것을 다 포함하고 Но 있는 все это 겁니다. включается там уже. 그 Вот. 동로마 쪽에 정교회가 세워졌고 А восточная 1050 римской 1054 церкви, 년에요. значит, православная церковь там 그다음에 obразовалась. 서쪽에 이제 로만 가톨릭 중심이자 나 서유럽과 западе 동유럽. Римская католическая церковь. 그래서 이제 요 둘의 발전하는 모양도 조금 달라요. И когда посмотришь, как они развивались, да, вот эти оба течения, тогда видим, что они по-разному развивались. 서로마 쪽에 있는 가톨릭은 전체 가톨릭스가 하나로 발전해요. 전체가. Западно-римская, да, она развивалась, чтобы стать единой церковью. 근데 동쪽은요. А вот на 정교회는요. востоке, вот Восточная православная церковь, 국가 중심의 교회로 발전합니다. церкви стали развиваться так, что они объединились с государством. 그리스 정교, Греческая православная 러시아 церковь, 정교, русская 루마니아 православная, 정교, 루마니아. румынская православная 왜 церковь. 이렇게 부르는 거예요? Почему их так называли? 하나로 연합이 된 게 아니고 Они не объединились в одно 국가 целое. 중심으로 발전해 То есть 왔다는 они развивались 얘기거든요. так, что они держались за государство 그 каждый. 중에 이제 주도적인 역할을 한 것은 그리스 И 정교입니다. вообще-то ведущую роль в этом играла, конечно, греческая православная церковь. 훗날 이제 그다음에 동로마 있으시- 제국이 멸망하면서 러시아 정교가 실질적인 힘을 갖지요. И потом, в прошлом, когда уже вот эта Восточная римская церковь она пала, уже русская православная церковь стала занимать 그래서 главенствующее 지금도- положение. 지금도 정교 사회 속에서 И 가장 сейчас в православном мире, 힘이 있는 обществе, 것은 러시아 정교예요. большую силу имеет, конечно, русская православная церковь. 그런데 그럼에도 불구하고 Но все равно, несмотря на это, 그래도 누가 조금 더 권위가 있느냐 그랬을 때는 그리스 정교입니다. если спросим, так кто же имеет большую власть при этом, можем сказать, что это как раз греческая церковь православная имеет большую 그런 власть. 정도의 분위기 속에 있는 авторитет. 거예요. Ну, вот такая атмосфера. 근데 카톨릭은요. А вот католики, 뭐 영국, 프랑스, 독일, Англия, 오스트리아, Франция, 서유럽 쪽의 Германия, 나라들은
국가 Австрия, 종교보다는 вся Западная Европа. 각각의 왕들보다 더 높은 게 교황이잖아요. Не можно сказать, что это государственные церкви, да, все равно там, чем царь, вот это Папа Римский имеет 그리고 большую власть. 카톨릭은 지금도 전 세계적으로 하나예요, 교회가. Но католическая церковь сейчас до сих пор во всем мире придерживается единства. Это единая католическая церковь. 로마에 있는 교황청의 통제를 지금도 갖고 있습니다. Потому что до сих пор вот ими руководит вот этот римский, Папа Римский. 예, 그러니까 서로 조금 이렇게 분위기가 좀 다르죠. Поэтому немножко вот такие есть нюансы, 어찌됐든 различия. 교황 제도가 세워진 이후에 약 1000년 동안의 교회를 두아디라 교회 그러는데 И вот после того, как была система папства установлена, да, вот в течение тысячи лет существовала церковь, и характерной является фиатирская церковь. 두아디라라는 말은요. Фиатир. 계속되는 희생. Это означает продолжающаяся жертва, вот эта вот жертвенность. 그 희생을 다른 말로 하면 미사라고 할 수 있어. 미사. Если про жертву по-другому сказать, это месса. 네, Это месса. 아시죠? 카톨릭의 Да, 그 знаете, 예배, да, 주일 예배, 미사. Воскресное служение месса проводится в католической церкви. 두아디라의 유명한 사람 우리가 이미 알고 А 있죠. вот известный человек, вот связан со словом фиатир, мы уже знаем, кто это. 두아디라 성에 В городе Фиатире была 자주장사 루디아, женщина, торговавшая багряницей, Лидия 빌립보 была. 교회의 Да, 처음에 это 어떤 первая 지체가 되었잖아요. дикониса вот этой Филиппской церкви. 거기서 우리가 알 수 있는 게 И что мы можем узнать тут? 두아디라의 발달한 산업이 뭐겠어요? Вот какая промышленность развивалась или торговля развивалась в Фиадире? 여러 가지 옷감이라든가 Продавали 물감, ткани, 염료 краски. 산업입니다. То есть вот эта вот текстильная промышленность развивалась. 그리고 이제 거기에 그 무역을 위해서 길드, 협동조합 같은 것이 открывать 존재했죠. дороги для того, чтобы развивалась эта торговля. 근데 요 교회는 버가모보다 훨씬 더 심각한 모습으로 심각하게 видим, 타락한 что 모습이에요. Фиатирская церковь, да, она представлена как очень падшая церковь 자. по сравнению с Пергамской церковью. 그래서 이제 Падшая, 여기 본문에서 нечестивая церковь. 제일 먼저 예수님을 소개하잖아요. Вот прежде всего, 1절에 18절에 18 стихе там представлен Иисус Христос. Да? 같이 한번 Давайте 읽어봅시다. прочитаем еще 18 стих. И «И ангелу Фиатирской церкви напиши, так говорит Сын Божий, у которого очи, как пламень огненный, и ноги, подобны халкаливану». 각각의 교회에 가장 먼저 누가 말씀하시는 예수님의 모습을 소개를 То 하거든요. есть в каждой церкви, да, сначала там описывается Иисус Христос, да, что Он говорит этой 그런데 церкви. 이 모습은 어디에서 온 거예요? Но вот этот облик Иисуса Христа откуда исходит? 요한계시록 1장에 В первой 보면 главе Откровения 요한에게 보여주신 이sus- 인자의 모습입니다. это облик Сына Человеческого, да, который предстал апостолу Иоанну. 요한이 환상으로 본 예수님의 모습이에요. Это облик Иисуса Христа, который видел Иоанн в видении. 1장 12절 이하에 쭉 설명이 돼 있잖아요. Это объясняется в первой главе с 12 стиха и дальше. 그런데 какой 각 он. 교회 그 중에서 어느 한 부분을 И вот 발췌를 해서 какая-то 예수님의 часть, 모습을 보여주고 да, 있어요. Она присуща Иисусу Христу, когда описывается какая-то церковь. 왜? Почему так 이 делается? 두아디라 교회에 가장 필요한 예수님의 모습이 Вот как раз в 무엇인가를 Фиатирской 밝히고 있는 церкви нужно 겁니다. было показать, какой самый необходимый облик Иисуса Христа тут должен описываться. 눈이 불꽃 같다 Смотрите, 무슨 что 말이에요? очи как пламень огненный. Что это? О чем говорит? 눈이 굉장히 밝아서 Что очи такие, они все такие яркие, ясные. 두아디라 Да. 교회의 모든 И 것을 все, что есть 감찰하고 계신다 그 в 말이에요. Фиатирской церкви, наблюдают эти очи. Вот о чем речь. 그러니까 두아디라의 잘못된 모습들을 주님이 지금 다 보고 То, 있다 что 하나도 놓치지 неправильно в 않고 이걸 Фиатирской 강조하고 церкви, 있는 거예요. ничего не упускается из очей Иисуса Христа. И вот это и подчеркивается. 그 다음에 그 발이 빛난 ноги 주석과 같다. Подобно халкаливану. 주석이라는 거는 Вот этот драгоценный камень халкаливан, 성경에서 심판을 나타내는 금속입니다. 심판. на самом деле этот камень, да, символизирует суд. 우리가 이거는 좀 알아두는 게 좋을 Вот 거예요. это вам стоит запомнить. 성경에 금 나오잖아요. Вот 금. золото упоминается в Библии. 이건 우리의 믿음을 말하기도 하고 Под золотом имеется в виду вера наша 너희의 믿음이 и то, что наша 없어질 вера, 금보다 더 귀하여 베드로전서 이렇게 돼 как 있잖아요. Петре 금 написано, 믿음을 금에 비교를 합니다. она дороже всякого золота. То есть вера сравнивается с золотом у Петра. 그리고 또 한 가지는 신성이에요. 신성. Еще здесь говорится также о 우리가 божественности. 성막의 모든 기구들을 만들 Вот 때에 когда все предметы создавались в скине собрания, 아카시아 나무에다가 вот на дереве вот это акад, сетим,
싯팀 나무에다가 на сетиме. 정말 보잘것없는 나무거든요. Это на самом 사막에 деле такое 나는. незначительное дерево, без вида, да, 근데 оно растет 성전 в 기구를 만들 пустыне. 때는 여기다 전부 금으로 쌌다 그 말이에요. Но вот 금으로 из 쌌다. дерева сетим создавали предметы в скине, да, а потом они золотом покрывались. 이게 무슨 말일까요? О чем это говорит? 그 싯팀 나무는 정말 보잘것이 Действительно, 없는데 дерево сетим, оно невзрачно. 예수님이 그렇게 볼품없는 나- 사람의 몸을 입고 오셨다는 인성을 강조하는 Здесь 거예요. подчеркивается человечность Иисуса Христа, что Иисус тоже пришел без вида, без величия. 근데 진짜 величия. 모습은요. А вот истинный облик, 금으로 его, 싼 거예요. то, 금으로. что показывается, что когда вот покрывается золотом, 예수님의 신성을 да, 얘기하는 здесь 겁니다. говорится и о божественности Иисуса Христа. 그래서 성막의 모든 기구들은 Все 나무 предметы. 위에다가 금으로 싼 Из 거예요. дерева, но были 일반적으로 позолочены. 이렇게 돼 Как правило, 있거든요. вот так 그래서 предметы были в скинии. 그거 자체가 예수님의 인성과 신성을 우리에게 보여주는 겁니다. И тем самым показывается нам божественность и человечность Иисуса Христа. 그래서 금은 신성을 나타내고 영광스러운 하나님을 나타내는 거예요. Поэтому золото показывает вот эту славу Бога. 자, 은은 뭘 나타내? 은. А серебро что показывает? 성경에서 은은 Когда в Библии упоминается серебро, 예수님의 피를 나타냅니다. она говорит о крови Иисуса Христа. 우리 그 성막에 울타리 있잖아요. Вот 성막에 если, 울타리. вот если вот стена в этом скинии, 울타리에 기둥을 и там, 세우는데 когда на этой стене снаружи ставили столбы, 받침은 은받침이에요. подножие 은받침. было серебряное. На 은받침 위에 серебряном 이렇게 기둥을 подножии 세우는 거예요. ставили вот эти столбы. 이게 무슨 말이겠어요? Это о чем говорит? 여기 기둥 하나하나는 성도 каждый 그리스도인들을 말하고 있는데 Подразумевает каждого христианина, верующего, 예수님의 피 위에 서 있는 거예요. что мы 피를 стоим 믿는 на 믿음 крови 위에 성도가 서 있는 Иисуса 겁니다. Христа, на вере в кровь Иисуса Христа, да? Мы 그래서 стоим. 예수님의 피를 믿는 자만이 성도가 되는 거예요. Святым становится только тот, который поверил в кровь Иисуса Христа. 그래서 은은 예수님의 피를 Поэтому 성경에서 말하고 серебро в 있습니다. Библии говорит о крови Иисуса. 그 다음에 노선요. А вот эта медь, 성막에 들어갔을 때에 вот когда входят в эту, как его, скинию, 제일 먼저 만나는 게 прежде всего, 뭐죠? с чем встречается человек? С медным медным жертвенником. 그렇죠. 재단을 만나 재단. Жертвенником 근데 встречается. 재단의 А это 재료가 жертвенник, 뭐죠? из чего этот жертвенник создавался? Из какого материала? 놋. Из меди. 그 다음에 물두멍 만나죠? А потом умывальница встречается. 물두멍 재료가 뭐죠? Из чего умывальник? Также? 놋이에요. Опять из меди, медный умывальник. 이건 심판 말합니다. Речь идет о суде. Суд. 지성소에 있는 하나님의 임재를 접하기 위해서는 То для того, чтобы подойти, да, соприкоснуться с присутствием Господа в святой святых, 재단을 통과하고 물두멍을 통과해야 된다. 무슨 нужно было 말이겠어요? пройти сначала через медный жертвенник, а потом умывальник. Да? О 재단에서 чем это говорит? 재물을 잡는 거잖아요. Там же закалывали животных как раз возле медного жертвенника. 예수님의 희생, 십자가의 그렇죠. 희생을 믿어야 될 뿐만 То есть нужно не 아니라 только уверовать в жертвенность Иисуса Христа на кресте, 믿음 이후에 내가 삶 после 속에서 веры, 지은 죄와 허물이 있다면 그걸 씻어야 된다 그 если 말이에요. есть у меня грехи уже после веры, да, какие-то согрешения, я должен омыть их 그리고 водой. 성소 쪽으로 들어갈 수 И 있는 только 거예요. тогда я имею право войти в 만약에 святое святых. 누구든지 재물을 재단과 Если кто-то 물두멍을 통과하지 않고 들어가면 죽습니다. не проходил через медный жертвенник и умывальник, он мог умереть. 그 심판이에요, Речь 심판. идет о суде. 그래서 노은 심판을 얘기하는 Поэтому 겁니다. вот как медь символизирует суд. 그래서 두아디라 교회의 문제가 심각했기 때문에 Очень страшно, серьезно была проблема Фиатирской церкви. 사도 요한은 И апостол Иоанн, 예수님이 불꽃 같은 눈으로 너희를 지켜보고 он 있다. говорит о том, что Иисус Христос смотрит, да, его очи сейчас как пламень огненно, он наблюдает за вами. 만약에 돌이키지 않는다면 Если 너희는 вы не 반드시 하나님의 심판을 받을 것이다. Если вы не раскаетесь, непременно у вас будет суд Божий. 지금 그 얘기를 하고 있는 Вот об 겁니다. этом говорит. 근데 앞에 이제 자. 버가모 교회도 문제가 Но 있었잖아요. до этого Пергамская церковь, там тоже была проблема. 버가모는 좌우에 날선 검을 가지고 있다 А вот там 그랬잖아요. написано, что имеющий острый с обеих сторон меч. Иисус. 좌우에 날선 검을 가진 예수님이 어떤 모습? 이거 Что за 뭘 образ, 얘기하는 что 거야? о каком Иисусе говорится, да, когда он держит острый с обеих сторон меч. 히브리서 4장 Евреи, 12절에 да, 4:12. 우리 잘 알죠? Знаем мы наизусть этот стих, 한번 да. 같이 Давайте 해볼까요? попробуем. 하나님의 말씀은 Слово Божие, есть эти такие как меч обоюдоострый.
Она острее всякой. 얘 좌우의 날선 всякого 어떤 места 것보다도 воюдного 예리하여 영과 проникая до 혼과 및 суставного 관절과 골수를 разделения 찔러 души и 쪼개기까지 духа, 한다. разделение 하나님 суставов и 앞에서 мозгов. 모든 것이 다 드러날 것이다 이 То есть 얘기예요. имейте в виду, что перед 그러니까- Богом все будет явлено. 그러니까 지금 버가모 교회에는요, 앞쪽에 버가모 И 교회에는 поэтому вот этой пергамской церкви, 하나님을 좌우의 날선 검처럼 너희들 다 하나님의 말씀으로 다 판단해 Бог 보실 거다 сейчас, 이렇게 얘기했는데 как остро с обеих сторон меч, он будет остро как бы вас судить по Слову Божьему. 두아디라는요, А вот Фиатирской 그것보다 церкви 더 심해요. еще страшнее там была 너희들 내가 проблема. 다 지켜보고 있다. Я сейчас наблюдаю за всеми 그래서 вами. 너희들 반드시 심판할 거다 지금 이 И непременно 얘기거든요. я вас буду судить. Вот о чем речь. 그러니까 돌이키라 поэтому 회개하라 그 얘기예요. Покайся, раскайся. Вот о чем идет 그러면서 речь. 예수님이 이제 인자가 아니에요. 하나님인 걸 강조하고 있는 거예요. И здесь подчеркивается, что Иисус не просто Сын человеческий, Он Бог. 여기 발이 빛난 주석과 같은 하나님의 아들이 가라사대. Так говорит Сын Божий, у которого ноги подобны Халкаливану. 여러분 하나님의 아들이라는 표현을 만날 때 Когда мы встречаемся с выражением Сын Божий, 어느 쪽에 강조점이 там 있겠습니까? вот что больше подчеркивается? 하나님 쪽에 강조점이 있겠어요? 사람 Больше 쪽에 강조점이 있겠어요? подчеркивается сторона Божия, либо человеческая сторона. 어떻게 Как вы 생각하세요? думаете, Сын 하나님의 Божий? 아들 그러면 여러분 어떻게 Когда 생각해요? Сын Божий, что у вас? Что вы думаете? 예수님이 사람의 몸을 입으셨구나. Значит, Иисус был как человек, был в человеческом плоти. 그렇게 생각하기 아주 То 쉬워요. есть нам легко вот так вот сразу думать, да? 그건 현대적인 관점에서 본 Но 거예요. таким образом мы смотрим с современной точки зрения. 유대인들이 당시에 А у иудеев в то время 하나님의 아들 그러면 어떻게 이해했는지를 Божий, 아셔야 되는 вы должны 거잖아요. знать, как они понимали. 이건 하나님 쪽을 강조하는 Здесь, 겁니다. конечно, 하나님. подчеркивается сторона Бога. 그러니까 하나님의 아들 그러면 유대인들 하나님이시구나 이렇게 이해를 То есть 했던 иудеи так 거예요. понимали, Сын Божий, значит, 사람이지만 речь идет 하나님이시구나. о Боге, хоть он и человек был, но Бог. 이거 좀 하나님의 아들이라는 말 우리가 성경에서 자주 만나니까 Поскольку мы часто 명확하게 встречаемся со словом «Сын Божий» словами Библии, 그 의미를 нам 좀 нужно 이해를 해야 четко 돼요. знать 자, смысл. 여기 한번 찾아보세요. Давайте найдем 여기 잡아두시고 Здесь 요한복음 5장에 закладку. 보면은 Иоанна 5 глава. Иоанна 5 глава. 17절, 18절. 17-18 стихи. 이게 유대인의 시각입니다. Вот какой взгляд был иудеев, читаем. Иисус же говорил им: «Отец мой до ныне делает, и я делаю». И еще более искали убить его иудеи за то, что он не только нарушал субботу, но и отцом своим называл Бога, делая себя равным Богу. 내 아버지께서 이제까지 일하신다. Что отец мой до ныне 자, 무슨 делает. 말이에요? Что здесь имеется в 나는 виду? 하나님의 아들이다 그 말이에요. Имеется в виду, что я вот сын Божий. 근데 내 아버지가 지금까지 일하지 않느냐? Но вот видите, что отец мой до ныне 근데 работает. 이 말이 유대인들을 자극을 했어요. И вот это слово, вот эти слова побудили иудеев, 왜? как-то стимул оказали какой-то, 안식일만 범했을 почему? 뿐만 아니라 что тут он нарушает не только субботу, 하나님을 자기의 친아버지라고 했다 그 말이에요. отцом своим называет Бога самого. 그 말이 무슨 말이에요? То есть, 유대인들은 что? 이렇게 얘기를 했어요. И вот 이해를 했어요. иудеи так понимали, значит, 자기를 하나님과 동등으로 что 삼았다. делает себя равным Богу. 즉 То есть 하나님이라고 지금 말했다는 он 거예요. сказал, что он значит Бог. 그래서 성경에서 하나님의 아들이라는 말은 Когда вот в Библии встречаемся со словом «Сын Божий», 예수님의 인성을 얘기하지만은 здесь говорится о человечности Иисуса Христа, 사실은 신성을 훨씬 더 강조하는 фактически 말이에요. больше подчеркивается 하나님이라는 значимость 말입니다. того, 하나님의. что Он есть Бог. 그러니까 하나님의 아들 그럼 하나님 이렇게 유대인들은 이해를 했던 Иудеи так 거예요. понимали, Сын Божий – это Бог. 그래서 여기 이제 보면은 И здесь мы 자 본문으로 다시 돌아오면은 возвращаемся к Откровению. 그래서 Поэтому, 하나님의 아들이 가라사대 이제 이거 하나님의 말씀이다 그 말이잖아요 и 지금. так говорит Сын Божий, это означает, что вот эти слова Бога самого. 자, 그러면서 이제 두아디라 교회의 모습을 Затем 말하고 있는데 говорится о облике Фиатирской церкви. 19절 한번 읽어보시죠. 19 стих читаем. Знаю твои дела, и любовь, и служение, и веру, и терпение твое, и то, что последние дела твои больше первых. 자, 처음보다 나중에 훨씬 더 행위들이 Что последние дела твои 많았어요. больше, да, 자, их было 근데 больше 그러니까 этих 이 дел. 교회는 보면은요. Если посмотреть вот эту церковь,
굉장히 활발한 모습이에요. Очень такая она активная церковь, такая, 그죠? да, мы видим, что там 여러 가지 прямо 일들도 кипит 있었고 서로 жизнь, 사랑했고 믿음도 있었고 всякие 섬기고 служения, 잘 и 참았고 любовь, и вера, и 좋은 терпение, да, 모습이잖아요. ну, вроде бы хороший облик 그러니까 церкви. 처음보다는 나중으로 갈수록 이런 것들이 훨씬 더 활발했다 그 И последние 말이거든요. дела твои больше первых означает, что чем дальше, чтобы все больше вот этих дел было. 그러니까 일 중심이었던 거. 일 То есть они 중심. концентрировались на делах. 자, 이게 이제 Это, 우리가 자칫하면 если что, и мы 자, также. 교회는 사람 중심입니까? 일 중심입니까? Посмотрите, в центре церкви кто должен быть? Человек, либо работа, служение, дела. 어떻게 생각하세요? Как вы думаете? 보통 우리는 Обычно мы, 교회에 참여하면서 어떻게 길들여지냐면 как мы привыкаем, да, когда вот участвуем в жизни церкви, 여러 가지 일과 봉사를 최선을 다해서 하는 쪽으로 길들여져요. то есть мы привыкли, да, больше прилагать максимум усилий, делать, выполнять всякие дела, служения. 근데 더 중요한 게 Но 뭐예요? есть важнее, что это? 사람이에요, человек. 사람. 그래서 교회는 Поэтому церковь, 일이 있지만 хоть и есть дела всякие, 일 중심이 아니고 사람 но 중심인 в центре 거예요. должен быть все же человек, а 왜? не дела. Почему? 사람이 있어야 그 다음에 일이 뒤따라오는 Почему? 거잖아요. Нужно, чтобы были люди, а потом уже последуют всякие дела ведь, да? 하나님이 내가 하는 일을 기뻐하시지만 Да, Богу угодно мои дела, служения. 그리스도인이 하는 일 기뻐하셔요. Он действительно радуется то, что делает христианин, 근데 일보다 더 기뻐하는 게 но 뭐예요? больше всего радуется, чем делам. Что это? 그리스도인 자신이에요. Когда 그리스도인 сам 자신. самому 새 христианину, 생명을 얻은 그리스도인 радуется, 자신을 да, 하나님이 훨씬 더 귀하게 여기시는 который 거예요. получил жизнь новую, вот это больше ценно, 아이, более ценно для 예수님이 직접 ценней для 말씀하셨잖아요. Бога. Ведь Иисус сам сказал, 천하보다 한 영혼이 더 귀하다. что одна душа дороже всего, что есть небо и земли. 지구보다 더 귀중한 게 뭐라고요? А что может быть ценнее, чем эта земля? 한 영혼이라고 одна 그랬잖아요. душа. 그러니까 사람이 얼마나 중요하냐 그 Настолько 말이에요. важен человек. Вот о 그러니까 чем речь. 교회는 사람을 굉장히 귀중하게 생각하는 게 Поэтому 맞는 очень 거예요. нужно ценить человека в церкви. Это будет правильный 이것이 подход. 하나님의 관점입니다. Вот так вот. Это точка зрения Бога. 근데 시간 지나면서 Правда, со временем, 우리가 처음에는 교회 안에 한 사람이 구원받는 것을 정말 기뻐하는데 вначале мы действительно радуемся, когда один человек получает спасение. 시간 지나면 И по прошествии времени 사람의 귀중함은 잃어버리고 일이 уже- 잘했느냐 못했느냐 да, 따지고 мы 있어요. уже не 이제 смотрим на ценность человека, насколько он ценен, смотрим, да, насколько он хорошо или правильно, неправильно выполнил работу, служение. 우다레니에가 То 바뀌었죠. есть меняется ударение, акцент. 여러분 일은 Вы знаете, вот дела 잘할 수도 있고 잘 ты 못할 можешь 수도 выполнять и 있어요. хорошо, и, и плохо. 주님 앞에서 잘하려고 했는데 실수할 수도 있는 거고. Бывает так, ты хотел перед Богом, да, хорошо все сделать, но тут раз и совершил 근데 사람은요. ошибку совершил. 사람은요. А вот человек, 잃으면 안 되잖아요. нельзя же человека терять. да? 영혼을 잃는 것은 굉장히 Терять душу, 큰 잘못이에요. это огромный проступок, 그러니까 огромный грех. 함께 신앙생활 하는데 Вот вместе живем духовной жизнью. 나 때문에 어떤 사람이 내가 원인이 돼서 실족이 Вот 되었다. я стал причиной того, что кто-то споткнулся, упал. 엄청난 죄를 지은 거예요. Тем 엄청난 самым 죄를. тогда я совершил огромный грех, 그리고 что 교회는요. приткнулся кто-то. 나를 따르라 이게 아니에요. Поэтому церковь не тот девиз «следуй за мной», 목사가 믿음이 그다음 아주 강건해가지고 가서 나를 따르라. сильная вера и говорит «следуйте за мной все». 아니요. Нет. 세상에서는 그럴지 Может 몰라도 быть, миру это подходит. 주님은 Господь же, 아까도 얘기했듯이 연약한 자들을 긍휼히 여기시는 분이에요. как я говорил, что Бог проявляет милость и к слабым 그러니까 людям. 너희 중에서 연약하고 부족한 자들이 상처 입지 않도록 하라는 게 주님의 뜻입니다. Да воля Божия, чтобы вот эти вот слабые, немощные, да, не получали душевные раны. 이해되셨습니까? Понятно, да? 그러니까 교회가 항상 이런 것이어야 Вот 돼요. церковь всегда должно быть 아니, такой. 하나님이 뭐에 관심이 있어요? А то чем будет? 아니, Что будет заботить 야고보서에 Бога? 그렇잖아요. И Иакова также. 좋은 옷을 입고 어떤 사람이 교회에 Вот 들어오니까 кто-то в хорошей одежде заходит в церковь, 너나 나나 가서 인사하면서 여기 앉으라. и вот здоровается с ним, да, и говорит, ему говорят, садись там. 근데 там. 남루한 옷을 입고 А 들어왔어요. тут приходит неважно 초라해요. одежде, жалкий вид у него. 눈길 한 번 주고 어디 앉거나 말거나
То есть ему все равно, то есть хозяин все равно, куда он там сел. 우리 교회 별로 посмотрел. 유익 안 되겠네 저런 Да, 사람들은. что толку от такого человека нашей 아이, церкви? 교회 밥 먹으러 오는가 보다. Наверное, кушать только приходит церковь. 밥 먹으러 오면 어때서요? Ну что приходит кушать? 뭐가 문제인데요? Какие проблемы-то? 아니 밥 먹으러 온 사람에게 한 Если 끼 밥을 приходит 대접하는 кушать, 것이 얼마나 귀한 Подать 일인데 ему чашку супа, это же драгоценное 우리가 дело. 밖으로 나가서 돕지는 Да. 못할 망정 오는 Уже не 사람한테 ходим, 한 끼 대접을 Не помогаем там 못하냐고요. на вокзалах, раздаем. А если человек 마치 приходит, да, 그냥 почему бы не 교회가 дать? 그런 사람들에게 오염이나 된 것처럼 막 멀리하는 거예요. А когда церковь будет отдаляться от таких людей, как бы не загрязниться, 하나님이 잘한다 하고 박수치겠죠. неужели Бог будет аплодировать, что молодцы, вы хорошо делаете? 아니잖아요. Нет ведь. 항상 교회는 Поэтому всегда в церкви 사람을 중요하게 생각하고 нужно очень ценить людей. 연약한 사람, Если есть немощный, 가난한 사람 бедный, 항상 이거 중심이에요. да, они всегда должны быть в 끊임없이 церкви. 성경에서 반복되는 게 뭐예요? И в Библии без конца повторяется что? 과부와 고아에 대해서 잘할 걸 얘기하잖아요. 과부와 고아. Оказывали помощь, да, сиротам и вдовам, вдовицам. 세상 어디에서도 위로를 받을 수가 없는 사람들인데 Это те люди, которые не могут получить утешение в этом мире. 교회에서조차 Да. А 밀려난다면 если еще церковь будет отвергать их? 교회는 힘 있는 사람들, 부유한 사람들, 잘 배운 사람들 중심이 아닙니다. Церковь это не то место, где собираются только богатые, властные люди, туда, имеющие власть люди. 외적인 모습이 어떠하든지 간에 Ну как бы не выглядели внешне, 정말 거듭난 사람들 главное, 중심이어야 чтобы 돼요. в центре были вот эти рожденные действительно свыше люди. 그래서 사람 중심입니다. 철저하게. Поэтому четко 근데 говорить нечего, в центре 우리는 вот человек. 생명이 있는 교회니까요. Поскольку в нашей церкви есть жизнь, 아무도 이뤄지지 않고 다 구원받기를 원하는 그런 뜨거운 마음을 가지고 있는 건 맞아요. это будет правильно, чтобы мы имели горячее сердце, чтобы ни один человек не был утерян, чтобы все были 근데 спасенными. 지나치게 구분하지 마세요. И поэтому не надо сильно различать. 누구는 구원 받았어. Этот 누구는 спасенный, 안 받았어 этот 해가지고 не 그냥 구원 안 спасенный. 받은 사람은 사람 취급도 안 하려고 하는 Не 식으로 спасенный человек это не человек, не буду относиться к нему как к человеку. 틀렸어요. 그렇게 하면 안 되죠. Неправильный подход, конечно, так нельзя. 우리 안에 주님 돌아가신 적 없어요. 살아계셔요. То есть 살아계셔요. Бог еще не умирал, Господь не умирал среди нас, Он живой среди нас. 부족한 것이 있다면 Если есть недостатки, 말씀과 교제하는 가운데 주님이 그 사람 스스로 через 깨닫도록 слово, через общение, 도와주시겠지요. Господь нам, Бог, наверное, 그걸 поможет, 믿어야 чтобы 되는 거예요. человек сам это понял, дошел. Надо 지금은 просто верить. 부족해요. Да, сейчас недостатки. 근데 교회 가운데서 시간 지나가면서 주님의 또 역사로 со временем 말미암아서 든든하게 세워질 걸 믿어야지요. Надо верить в то, что будет действие Бога, и Он укрепится в вере. 이게 맞죠. Это будет 이게 правильно. 교회의 모습인 거예요. Вот это настоящая церковь. 그래서 사람을 중요시한다. Поэтому очень 근데 важно значение ценить то есть человека. 이 사람들은 일을 중요시한 거예요. А вот у них на первом месте была работа, служение, дела были. 자, 어찌됐든 굉장히 활발한 교회였습니다. Во всяком случае, была очень активна такая церковь, 칭찬받을 만한 да, 것들이 많았죠. достойна всякой похвалы, было за что хвалить. 근데 내가 책망할 것이 있다 그랬어요. Но 책망할 тут 것이 сказано, 있다. но имею немного против тебя. То есть мне стоит поругать тебя, обличить 근데 сейчас. 뒤에 내용을 И 보면은요, когда 뭘 할 수 посмотрим 있냐면 дальше содержание, что 일도 사랑도 행위도 이런 것들이 많았는데 много было и дела, и любви, и веры, и всякого. 이것이 겉모습이었다는 걸 알 수 있어요. Но потом 겉모습. можем узнать, что это было все только внешнее. И это было внешнее. 겉으로는 정말 잘 되는 것처럼 Да, 보였다 그 действительно внешне, 말이에요. они казалось, что действительно преуспевают. 그런데 뒤에 Но 보니까 когда посмотрели вовнутрь, 이세벨을 вот 받아들였잖아요. они же попускали, жене Изавели, приняли ее. 성경과 다른 가르침을 받아들인 거예요. Это означает, что приняли другое учение, чего нет в Библии. 그러면 구원의 역사가 없죠. И тогда, естественно, люди не будут 자, спасаться. 생각해 보세요. Давайте подумаем. 겉으로는 아주 좋아 보였어요. Внешне кажется все 교회가 прекрасно. 힘이 있어 보이고 Церковь, кажется, имеет 활발하고 силу, 막 서로 사랑하고 активность, 열심히 일하고. любят друг друга, усердно служат. 자, 근데 진짜 문제가 Но 뭐예요? настоящая эта проблема в чем была? 이건 외적인 모습이었던 거예요. То есть до этого это было все внешнее. 정말로 внешним. 올바른 가르침을 받고 있지 않았다는 거죠. То есть они не приняли как раз именно настоящее правильное учение. 그래서 여기 이제 20절에 И в 보면은 20 стихе. 내가 내게 책망할 일이 있다. Но имею немного против тебя. 자칭 선지자라고 하는 여자 Потому что 이세벨을 네가 용납했다 그랬어요. Попускаешь жене Изавели, называющей себя пророчицей. 자칭 선지자니까 거짓 선지자예요. То есть 거짓 называла 선지자. сама себя пророчицей, значит, это лжепророчица. 당시에 아마 어떤 Наверное, в 거짓 то время
선지자인데 여자였을 가능성이 있어요. Она была лжепророком, ну, как раз женщиной, пророчицей, 뭐 예를 лжепророчицей. 들면은 말씀 전하는 사람의 부인이라든가 Может быть, она была женой проповедующего слова, 혹은 뭐 자기가 이거? 하나님께 어떤 애언을 받았다, 하나님의 이거? 뜻을 아는 것처럼 가장한 либо 사람이었다거나 маскировалась, что она приняла какое-то пророчество, слово от Бога самого. 아니면은 모든 잘못된 или- 가르침을 전하는 사람들을 이렇게 말할 수도 있어요. Может быть, пророчество здесь имеется в виду люди, которые учили всякому неправильному, 근데 이제 лжеучителя. 대부분의 성경학자들은 Особенно, в основном, большинство богословов, 여기 여자 이세벨이 아마 목사의 부인이었다라고 보통 얘기를 жена 합니다. Иезавели обычно говорит, что она была женой пастора. 근데 성경은 명확하게 누구라고 말을 하지 Правда, 않고 Библия четко не 있습니다. говорит она. 어찌됐든 Должен- 이세벨을 용납한 것이 이 교회의 문제였던 Но 거예요. проблема была в этой церкви в том, что они приняли эту жену Иезавель. 이세벨을 받아들였다는 말은 무슨 Что 말이겠어요? означает, что ты попускаешь жене Иезавели? 결국은 이세벨의 행위를 다 받아들이게 된다는 В 얘기예요. итоге это означает, что они примут все дела вот этой Иезавели. 자, 이세벨 елай. 아시죠? 아합의 Вы помните, 부인이잖아요. жену Иезавели была 그러니까- женой Ахава. 저기 아합 쪽으로 가가지고 아합 내용이 기록된 곳에 가서 이세벨이 어떤 사람인가 보면은 그 특징을 이세벨이 가지고 있다는 걸 우리가 알 수 И 있어요. читая рассказ об Ахаве, что она там натворила, можем четко знать теперь, что она из себя представляла. 여기 이제 20절에 보면은 Вот в 20 стихе дальше. 그가 내 종들을 가르쳐서 꿰어서 행음하게 했다 Да, 그랬어요. учить и вводить в заблуждение рабов моих, любодействовать, и есть идоложертвенное. 그리고 우상의 제물을 И 먹게 есть 하였다. идоложертвенное. 그러니까 여기서 말하는 음행 자체가 우상 숭배를 말하는 것일 겁니다. Здесь под любодействием, скорее всего, имеется в виду идолопоклонство. 그런데 Но 영적으로 잘못되잖아요. когда в духовном плане идет сбой, неправильно, да? 그럼 뒤따라오는 게 То 뭐예요? за этим что следует тут же? 반드시 도덕적인 실패를 Непременно 가져와요. морально-нравственное падение идет. Неудача. 로마서 1장에 보면은 Как римляна, 1 главе. 로마서 1장 18절 이하에 쭉 С 읽어보면은 18 стиха и дальше, если читать. 저희가 하나님을 마음에 두기 싫어함에 영적인 То 범죄잖아요. есть они не хотели поместить Бога в сердце своем, значит, это духовный грех. 근데 그 다음에 하나님이 저희를 내버려 두어 Но Бог 저희의 оставил 몸을 их, 욕되게 했다. то есть предал их тела, да, на посрамление. 도덕적인 실패잖아요. Это уже духовное 그러니까 нравственное падение. 잘못된 가르침을 받아들이면 То есть, когда принимать неправильное учение, 반드시 뒤따라오는 건 뭐예요? непременно за этим следует что? 도덕적인 실패예요. Морально-нравственное падение. 이건 연결돼 있는 겁니다. Они 연결. взаимосвязаны. 그래서 여기 이세벨을 И 받아들이니까 поскольку они приняли эту Иезавель, 이세벨의 행위를 하게 되는 거예요. то есть они стали выполнять, делать то, что делала сама Иезавель. 행음과 우상 제물을 먹었다. 이걸 받아들였다 그 Тоже 말이거든요. любодействовали, кушали идоложертвенно. То есть приняли все, что она делала. 근데 이제 하나님께서는 너 회개할 기회를 줬는데 Дал ей время покаяться. 근데 한 번 이렇게 거짓된 가르침에 노출이 되면 돌이키는 것이 쉽지가 Но 않습니다. когда ты открыт, да, вот какому-то один раз неправильное учение, очень сложно покаяться. 도덕적인 잘못은 돌이키기가 훨씬 더 Если что-то в 쉬워요. моральном плане ты что-то натворил, да, легко раскаяться. 근데 교리적인 А когда что касается 영적인- учения, духовных вопросов, 영적으로 잘못되면은요 неправильно что-то 그 принял, 돌이키는 것이 정말 어렵습니다. реально очень сложно раскаяться. 그래서 Покаяться. 회개할 기회가 То 있었는데 есть был 돌이키지 않았어요. шанс покаяться, но она не покаялась. 그래서 하나님의 심판을 초래한 И 겁니다. тут Бог привлекает уже суд Божий. 그런데 Да? Это вызвало суд. 22절에 В 보면은 22 стихе, 이세벨뿐만 아니라 что не только Изавель 그로 더불어 행음하는 자들도 있죠. и великую исходит, если они покаются в делах своих. Не только она, но и те, которые любодействовали с нею. 그들도 회개하지 않으면 큰 환란 Если 가운데 они 던지겠다 не 그랬어. покаются в делах, то бросит, повергнет их в великую скорбь. 그다 23절에도 И в 23 내가 사망으로 그의 자녀를 죽이리니 이세벨의 자녀가 있다. 즉 이세벨을 추종 따라가는 사람들이 있었다는 и 얘기예요. детей ее поражу смертью, да, то есть не имеется в виду конкретно дети, а последователи и вот этой Иезавели,
их тоже ожидает смерть. 그러니까 잘못된 가르침이 들어오잖아요. То есть, смотрите, неправильное учение, когда входит, 그럼 반드시 그 가르침을 따라가는 사람들이 있는 то 거고 непременно появляются адепты этого неправильного учения, последователи. 교회가 처음 시작할 И с 때부터요. самого начала становления церкви, 자, 여러분 생각해 보세요. вот сами подумайте, 자, 거짓 선지자가 외부에서 들어오는 경우가 많을까요? 내부에서 생기는 경우가 더 많을까요? вот что чаще происходит, когда извне приходят лжи какие-то учителя, да, или пророки, либо изнутри они больше возникают. 어떤 것이 더 Что же 위험하겠습니까? будет представлять большую опасность? 외부에서 들어오는 것도 물론 있어요. Конечно, проблема есть, когда извне приходят, да? 근데 정말로 교회에 위협이 되는 것은 Но самую большую опасность представляет для церкви, 교회 안에서 когда- 함께 신앙생활하는 가운데 생긴 것들이에요. 생긴 когда 것들. возникает нечто нехорошее, когда жили вместе в церкви, вместе все были, 이게 да, 이게 и 문제가 될 оттуда 수 что-то 있습니다. появляется. Это огромная проблема. 사도행전 20장에 보면 20 глава Деяний 바울이 이렇게 경고하고 있습니다. Павел так предупреждает, предостерегает. 20 глава Деяний. (30절입니다) Стих 30. И из вас самих восстанут люди, которые будут говорить превратно, дабы увлечь учеников за собой. 밖에서 흉악한 이리가 들어오기도 해요. 29절에 보면. Как бы от 9 стихе извне могут войти, лютые волки могут 근데 войти. 30절에는요. А вот в 30 стихе 너희 중에서도 그랬어요. из вас самих написано. 너희가 누구냐면 에베소 교회의 Да. 장로들이거든요. Вас, это имеется в виду пресвитеры, старейшины церкви Ефесии, 제자들을 끌어서 자기를 좁게 하려고 어그러짓말 하는 사람들이 일어날 которые 줄을 будут 내가 안다 говорить 그랬어요. превратно, дабы увлечь учеников. Я знаю, что из вас самих восстанут такие люди. 이것이 교회 안에서 끊임없이 Это- 반복이 Это 되거든요. без конца повторялось в церкви. 자, 보세요. 함께 신앙생활 했단 Смотрите, вот 말이에요. вместе жили духовной жизнью, 그 중에서 и среди них 뭐 지도자급에 해당하는 사람이 조금 어그러진 말을 하잖아요. вот человек, который, в общем-то, считается лидером, да, уже начинает говорить искаженные слова, 밖에서 превратные. 들어오는 것보다 훨씬 더 쉽게 접근하고 쉽게 Да. 들을 수 있을 가능성이 И 생겨버리잖아요. естественно, больше шансов, да, чем человека, который пришел извне слушать, вот этот человек легко уже услышать. 그래서 내부의 적이 훨씬 더 위험해요. Поэтому то, что изнутри создается, это очень, намного важнее. 그리고 이런 일들이 항상 있다 그랬거든요. И сказано, что вот эти дела, они всегда были. 바울과 같은 사도들이 활동할 때도 이런 일이 있었단 И это 말이에요. было уже во времена деятельности вот этих служения апостолов. таких 이것을 как Павел. 막는 방식이 뭐예요? И 막는 каким 방법. образом можно было все это предотвратить, остановить? 뭐죠? 그 다음에 쭉 Вот 읽어보면은요. дальше, если читать, 특히 30절에 보면은 особенно в 30, 32절에 보면은 32 стихе, 너희를 주와 그 은혜의 말씀에 부탁한다 что 그랬잖아요. предаю вас, да, поручаю вас Богу и Слову благодати Его. 어떤 의견이나 주장이 생길 때에 Вот когда какое-то мнение, кто-то настаивает на чем-то, 우리에게는 является. 그것을 막을 만한 수단이 있다 그 у нас 말이에요. есть средства, чтобы все это остановить, предотвратить. 교회 안에 주님이 계시고 В церкви есть сам Господь 그리고 и 은혜의 말씀이 있다는 거예요. есть Слово благодати. 우리에게는 성경이라는 형태, То есть у нас это в виде Библии сейчас. 그죠? Так ведь? 그러니까 성경을 잘 아는 게 필요해요. Поэтому очень важно хорошо знать Библию. 하나님의 말씀은 이러하시다. Если Слово Божие говорит вот так, 이러면 전부 입 다물어야 되는 거예요. тогда мы все уже должны замолчать после этого, да, если Хорошо. сам Бог говорит. Да. 근데 이제 아마 Но, наверное, все же 우리가 정말 소수지만 нас действительно мало. 여러분 알고 믿는 것이 같아야 돼요. Нужно, чтобы совпадало знание и вера, чтобы они совпадали. 이거 중요합니다. Это важно. 왜 교회는 Почему? Потому что церковь, 알고 믿는 것이 같아야 돼 맞아요. это верно будет, если церковь верует и знают, чтобы это все 그래서 우리 совпадало. 러시아에 있는 몇 개 모임은요. Вот несколько наших церквей в России, 성경을 바라보는 것이 같아야 돼요. мы должны одинаково смотреть на Библию. 일치라는 게 이런 것에서 Вот 일치가 매우 В этом плане, 중요합니다. чтобы совпадали во всем, это очень важно. 조금 다른 말 하잖아요. Если что-то другое, если было 이게 высказано, 처음에는 조금이에요.
Вначале кажется, ну чуть-чуть там что-то не то сказал, 근데 시간 지나면은요 а со временем 엄청난 틈이 벌어지는 тут же 거예요. большая трещина там 그 형제 возникает. 자매들의 마음을 딱 Да, 나눕니다. из-за этого сердца верующих братьев и сестер могут разделиться. 그래서 믿는 것과 아는 것에 Поэтому 갚아야 знание 된다. и вера 적어도 должны 우리 안에서는 совпадать хотя бы в нашей миссии. 그 뭔가 새로운 얘기를 하고 싶으면 Если хочется сказать о чем-то новом, 뭐 새롭게 뭔가 깨달은 것이 있으면 если действительно что-то по-новому что-то понял, уразумел, 어떻게 해야 돼요? что нужно делать? 교회 안에 먼저 Церковь. 아그리 Открыто это обсудить 반드시 непременно. 내가 이렇게 이해를 하고 Вот я 이렇게 вот так 생각하는데 понимаю, думаю. 자, 어떻게 생각하는지 교제를 해야 돼요. То есть нужно пообщаться, да, в общении это выставить. 왜 Кто 교제가 как 필요하냐? думает. Почему требуется общение? 우리 안에 계신 주님께서 Потому что Господь, пребывающий среди нас, 성령께서 우리를 가장 좋은 길로 인도해 가실 것을 믿기 때문에 교제하자는 거예요. Дух Святой есть, да, который ведет нас по превосходном пути, Он есть, и поэтому мы призываем, давайте общаться. 어느 한 사람이 탁월해서 어떤 사람을 따르자 그런 얘기가 전혀 아닌 То есть не 거예요. имейте в виду абсолютно, что один человек превосходный какой, превосходит в чем-то, давайте последуем за ним. 그렇죠. 제가 말하는 바도 И 마찬가지예요. то, что я говорю, когда то же самое. 여러 목사님들하고 함께 오랫동안 교제해 오는 가운데 То есть я уже несколько лет находился в общении с пасторами, 동일하게 이해하는 것들을 전하는 и 거예요. я стараюсь доносить то, что все согласны, все пастора. 저 혼자 무슨 뭐 특별한 아, 또 것을 야- 깨달아서 특별한 걸 말하는 게 아니다 그 말이에요. Это не значит, что я вот что-то один что-то понял там особое и буду это доносить. 그거 옳은 태도가 아니에요. Это 그렇게 будет 하면. неправильно тогда. 그래서 뭔가 새로운 것을 알게 됐으면 А если кто-то что-то новое узнал, 과연 понял, 그러한지 а вот действительно ли так, 교제 가운데서 함께 выставите на 머리를 общение, 맞대고 기도하고 네. 답을 찾아야 되는 чтобы 거예요. вы все склонили голову, помолились и нашли ответ. 우리 이제 목사님들도 И 마찬가지예요. это касается 뭐 пасторов. 성경 이거 설교하다가 해석하는데 Вот, допустим, прочитали отрывки, поясняют во время проповеди. 다른 분들하고 다른 얘기를 딱 끄집어 А 내버리면 если кто-то да, другой совсем скажет, чем остальные пастора думают, 똑똑하고 독특한 것 같은데 кажется, ой, какой он умный, что-то особое он преподносит. 미안하지만 그런 일 없습니다. Извините, но это недопустимо. 우리 안에 역사하시는 성령이 Потому что Дух Святой, действующий в нас, 우리 안에 있는 다른 교회에서 역사하시는 성령과 같아요. вот тот же Дух Святой, который действует в другой церкви. Так? ведь? 특별히 다른 것을 알게 하실 리가 И 없잖아요. вряд ли он сделает так, чтобы вот здесь что-то особое только 똑같은 узнали. 것을 알게 하십니다. 성령이 То есть Дух Святой делает 그리스도인들에게 так, что христиане одинаково все познали. 성경을 뭐 понимали. 이렇게 해석해도 되고 저렇게 해석해도 되는 것이 То есть книга, 아니에요. это, Библия не такая книга, можно вот так толкать, вот так 성령의 пояснять. 감동으로 기록이 됐기 Это 때문에 богодохновенная книга. 동일한 것들을 성령께서는 우리에게 알도록 가르치신다는 걸 알아야 И мы 됩니다. должны знать, что Дух Святой учит нас тому, что мы все вместе одинаково познали. 혼자 뭔가 다른 생각이 올라오면 Если, допустим, у меня отдельно да, какая-то мысль возникла, 이것이 과연 그러한가 깊이 нужно мне глубоко 생각해보고 살펴보고 подумать, 기도하고 поразмышлять, 주님이 помолиться 올바른 길로 인도해 주시라고 и 부탁해야죠. попросить, чтобы Господь 그리고 드러내야 повел 돼요. меня по правильному 공개적으로 пути. А 드러낼 потом 수 있는 уже 몇 사람들과 на общее, 교제를 하고 рассмотрение выставляю, чтобы 자기만 обсудили. 독특하게 생각을 하고 있다면 그건 틀린 거예요. 틀린 Если 거. сам думает, что только он что-то понял особое, это неправильно. 그리고 성경에 일반적인 이해라는 것이 И 있거든요. поэтому есть такое 일반적인. общее универсальное понятие 그동안에 Библии. 수천 년 동안에 또 что- 교회가 성경을 보면서 아 이것은 이런 말이다고 일반적으로 다 이해를 하고 있는데 자기 혼자만 독특하게 아 이건 다른 거예요 하고 이렇게 하면 틀리는 거죠. То есть тысячелетиями, да, Библия одно и то же одинаково все познавала, а ты будешь говорить, нет, это вот так вот, что у меня особое мнение, это неправильно. 그래서 어느 개인에게만 특별한 것들을 알게 하신다. 그런 거 없습니다. И такого нет, чтобы какому-то отдельному человеку Бог особо даст что-то понять, уразуметь. 자, 우리가 물론 경험은 다르죠. Конечно, 경험은. опыт у всех 근데 разный. 근본적인 지식은 같게 돼 Да, 있습니다. но основные базовые знания у нас одинаковые. 그래서 여기 이제 너희 중에서도 그랬죠. 너희 И сказано, 중에서도 среди вас, 사도행전 20장 30절에 20-30 деяний, 자기를 쫓게 하려고 чтобы следовали за Ним. 그러니까 자기의 영광을 구하는 거예요. 주님의 영광을 구하는 게 Вместо 아니라 того, чтобы искать славы Божией, ищет своей славы. 그러니까 뭔가 독특한 얘기를 하는 사람, 특별한 다른 얘기를 하는 사람은요. Поэтому человек, который что-то особенно хочет сказать, 우리가 да, 사람의 마음을 다 специфическое, 알 수는 없지만 мы-то не можем заглянуть в сердце каждого человека. 일반적으로 자기를 쫓게 하려고 그러지만 하게 Но 돼 на 있는 самом 거예요. деле, он говорит, 대부분. большинство превратные слова говорят для того, чтобы люди следовали за ним. 자, 여기 이제 열왕기상 Давайте откроем 3 царств, 21장 21 глава, 3 царств,
21 глава, 21장 25절입니다. 25 стих. 21 глава, 25 стих. Третье царство. Страница 391. Читаем. Не было еще такого, как Ахав, который предался бы тому, чтобы делать неугодное пред очами Господа, к чему подущала его жена его Изавель. 아합이 악한 왕이 된 것은 Почему Ахав стал таким нечестивым царем? 아합의 책임입니다. Конечно, он за это отвечает. 그렇지만은 Но тем не менее, 아내 이세벨에게 격동된 부분이 있다 그 конечно, 말이에요. есть то, что Господь, это подвигло как раз его жена Изавель. 이세벨은 하나님을 믿는 사람이 아니고 Изавель не веровала в Бога. 엣바알의 딸이잖아요. 엣바알. Она была дочерью Этбала. 그러니까 바알을 섬기는 사람이에요. Этбала, то есть она служила Ваалу. 그러니까 이세벨하고 아합이 결혼을 했을 И 때에 когда Ахав вступил в брак с Изавель, 이 결혼을 하면 안 되는 거예요. вот не должен был он жениться на ней. 왜? почему? 믿는 바가 다른데 어떻게 같이 Уже 결혼을 вера разная, 합니까? как они могли соединиться? 결국은 이세벨을 받아들이는 것이 바알을 받아들이는 일이 된 거예요. В итоге то, что он принял в качестве жены вот Изавеля, означает, что он принял вот это Ваала. 그러니까 바알 숭배를 이스라엘에 끌어들인 Это 사람입니다. человек, который вел идолопоклонство Ваалу. 그 다음에 또 유명한 사건 하나 А еще 있잖아요. есть известное событие, 나봇의 포도원이 когда 참 вот 좋았어요. винограднику на Уфе ему очень 아합이 이거 понравился. 차지하고 싶은데 방법이 Да, 없는 거예요. Ахав так хотел заиметь этот виноградник, но не знал, как это 그런데 сделать. 이세벨의 흉계로 И вот этот 꾀를 써가지고 Изавель приходит к такому 나봇의 коварному 포도원 плану, 뺏어버렸잖아요. и ведь он потеряет этот 자, виноградник. 이게 단순한 문제가 아니에요. Это не была просто проблема какой-то одной. 하나님이 세운 토지 제도를 무너뜨린 То есть 겁니다. тем самым была разрушена вот эта земельная система, установлена Богом. когда-то. 이스라엘의 토지는 В Израиле земля, 매매가 불가능해요. там невозможно, нельзя было продавать, покупать эту землю, 50년을 주기로 해서 나 50 원상복귀를 시켜야 되고 네. 처음으로 되돌려야 а 되거든요. потом уже должен возвратить эту землю. 왜 하나님 왜 50년 토지를 почему? 50년 동안 사용하고 Бог дал, 원주인에게 돌리라는 이런 제도를 установил 세웠을까요? такую систему, что 50 лет ты используешь эту землю, потом должен возвратить первоначальному хозяину. 그래야만 И только 부자와 тогда. 가난한 사람의 차이가 Это 줄어드는 для того, 거예요. чтобы не было огромной разницы между богатыми и бедными. 이세벨이 나봇의 포도원을 вот 이세벨 돈 주고 За 삽벌했잖아요. деньги же приобрела эту виноградник на Уфе. 그럼 이스라엘 사회가 어떻게 바뀝니까? И тогда как будет меняться израильское общество? 부자는 점점 부자가 Всё. 돼가고 Богатый будет богатеть, 가난한 사람은 а 점점 бедный будет все 가난해져요. больше нищать. 이게 토지대 제도가 무너짐으로써 생기는 То 거거든요. есть из-за этого возникла, то есть разрушилась система, 자, земельная система. 오늘날 자본주의도 마찬가지예요. И в наше время насчет капитализма. то же 시간이 지나면 самое. 왜 점점 더 почему? 소수에 잘 사는 사람이 생기고 대부분이 가난해지는 이유가 뭐겠어요? Почему со временем, да, вот небольшое количество богатых людей, да, а большинство беднеют люди? Почему так происходит? Больше беднее, большинство беднее. 토지 제도 같은 거, 소유권 문제를요. Вот вопрос права собственности, да, вот насчет земельной там. 최대한 얼마든지 소유권을 가질 수 있도록 경제 시스템 자체가 이렇게 돼 있으니까 그런 거예요. Потому что система экономики такая, что сколько угодно ты можешь иметь вот это право собственности. 사회적으로 제도가 아무리 좋아도 Какая бы ни была замечательная система в обществе, 부자와 가난한 사람의 차이는 점점 벌어지게 돼 있는 거예요. но все равно все больше большая будет разница, вот эта пропасть между богатыми и бедными. 우리도 마찬가지예요. И мы то же самое. 뭐 그나마 소련 시대에는 Все равно в советское время 조금 더 나았어요. было все же лучше. 그죠? Так? 빈부 차이가 조금 더 나았어요. Все равно не было такой огромной разницы между 자, 근데 богатыми и бедными. 지금 어때요? А вот сейчас как? 완전히 격차 벌어져 있잖아요. Огромная 가진 пропасть. 사람은 점점 더 갖게 Кто 되고 имеет, еще больше имеет. 가운데가 없어요. Середины, 가운데가. то есть нет. Да? 가난하거나 Либо 부자이거나 богатый, 대부분은 가난한 쪽으로 진행한단 Либо 말이에요. бедный. Большинство бедных. 이런 것들이 이제 Это 여기 이세벨의 토지 Видимо, с 매매를 этого 가능하게 Изавели 한 이런 것과 같은 как было 거예요. попустительство, что она вот приобрела землю. Что-то похоже. 그래서 끝까지 바알 신앙을 고집했습니다. То есть до конца она верила вот это Валу, настаивала на вере. 바알 신앙 끝까지 고집하니까 하나님 신앙을 파괴시키는 거예요. 결과적으로는 И в итоге 고의적으로. из-за этого, да, вот намеренно разрушается вера Бога.
마치 이제 그래서 이제 이세벨을 섬기는 일도 벌어지는데 И поэтому, что они стали уже служить вот этой Изавели. 이게 이제 마리아를 섬기는 것하고 비슷해요. Наверное, стоит сделать параллель да, между служением Марии, 제가 поклонением 여기 Марии. 러시아 정교는 잘 모르겠고 Я не знаю хорошо вот, насчет православной церкви в России. 카톨릭 교회 안에는 А вот у католиков. 마리아를 중심으로 하는 여러 조직이 있습니다. То есть разные вот это вот организации есть, да, вот такие моменты, когда вот поклоняются именно Марии. 마리아를 섬기는 Вот 조직입니다. такая, это связано с поклонением, служением Марии. 예수님, 즉 하나님의 자녀가 돼야 되는데 То есть, по идее, мы должны стать детьми Иисуса Христа, Бога. 마리아의 자녀가 되어가는 경향이 Но 있어요. есть такая тенденция, что становятся детьми Марии. 자, 25절에 보면 В 25 стихе, 자, 본문입니다. 본문. это второе Откровение, 자, 25절 25 стих. Только Только то, то, что что имеете, имеете, держите, держите, пока пока приду. 여기는 다른 사람이에요. 다른 사람들. То есть уже о других людях идет речь. 여기 이제 23절까지는 До 23 стиха 잘못된 사람들이거든요. 이세벨을 따라간 사람들. речь идет о плохих людях, последовавших за Изавелью. 이들은 하나님이 큰 환란에 То есть Бог 넘기시고 их предал огромной скорби, 각 사람의 великой скорби, 행위대로 и каждый по 갚아주시는 거예요. делам 심판하는 거예요. получил возмездие, то есть были судимы. 근데 24절에 А вот 보면은 в 24 стихе 이제 두아디라에서 이세벨의 교훈을 받아들이지 않는 사람들도 있다 그 в 말이에요. Фиатире были люди, которые не приняли учение Изавелии. Вот. 25절입니다. И 읽어봅시다. 25 мы только что прочитали. Только то, что имеете, держите, пока приду. 현재 가지고 있는 그 믿음을 주님이 오실 때까지 굳세게 붙잡고 Вот 있으라 эту 그 нынешнюю 말이잖아요. веру, которую имеете, да, ну крепко держите, пока Господь не пришел. 자, 그래서 이기는 자와 끝까지 кто 내 побеждает, 일을 지키는 그에게 만국을 다스리는 권세를 주겠다. И соблюдая дела мои до конца, тому дам власть над язычниками, и он будет 이게 постиг 상급입니다. жезлом. 상급. Речь идет о 자, награде. 근데 우리 생각해 보세요. Вот давайте подумаем. 여기 이제 이기는 자 그랬을 Вот здесь 때 написано побеждающий, да, кто побеждает. 뭐냐면은 사단의 깊은 것과 연결되지 않은 사람들을 얘기하는 거예요. То есть здесь речь идет о том, которые не связали себя с до глубин сатанинских, не 그러니까 결국 дошли 이런 до 얘기입니다. этого. 이세벨의 가르침을 받아들인 것은 В итоге, кто принимает учение Изавели, 보이지 않는 그 배후에 사단의 역사가 네. 있었던 거예요. а ведь за этим просто невидимо есть действие сатаны. 그래서 이세벨 받아들인 사람은 사단을 받아들인 것과 같은 거예요. Поэтому это подобно тому, если ты принял Изавель, ты принял сатану. 자, 그런데 너희들은 그렇지 않다는 겁니다. Но вы не так сказано. 이기는 자, Кто побеждает. 그러니까 이세벨의 그 가르침을 따라가지 않는 자들입니다. То есть те, которые не последовали за учениями Изавели. 그리고 끝까지 주님의 교훈을 지키는 자들은 И соблюдая дела Господа до конца, учение Его, да, 만국을 다스리는 권세를 주겠다. тот получит власть над 자, язычниками. 그럼 여기 이기는 자가 누구겠어요? Итак, кто же такие побеждающие? 자, 요한계시록에서 이기는 자는요, Побеждающие, вот именно в книге Откровения Иоанна, 그리스도인을 말합니다. 그리스도인. они указывают на Иисуса, на христиан. 그리스도인의 다른 Это 이름이에요. просто другое имя христианина. 거듭난 사람입니다. Это рожденный свыше человек. 왜냐하면 Почему? 이기는 자에게 주는 상급을 한번 봐보세요. Вот посмотрите, какие награды даются побеждающим. 여기는 Вот здесь, 만국을 다스리는 권세를 주겠다. то есть там власть над язычниками, то есть над всеми людьми. 권세. Эта власть дается. 자, 예수님이 И Иисус, 문화의비유에서 притча о мине. 잘하였도다 착하고 충성된 종아 네가 10고을 권세를 차지하라. Хорошо, добрый, верный раб, да будет тебе верено 10 городов. 천년 왕국 때에 То есть в тысячелетнем царстве 주실 권세를 얘기를 하고 он 있습니다. получит вот такую власть, вот о чем 근데 역사가 говорится. 끝났을 И 때에 когда история закончится, 그리스도인들은 1000년 동안 왕 노릇한다 이렇게 돼 있죠. христиане в течение 1000 лет будут царствовать, да, так сказано. 그리고 새하늘과 새 땅에서는요. А вот на новом небе, на новой земле 세세토록 왕 노릇하리로다 будут 그랬어요. царствовать вовеки. 결국 написано. 만국을 다스릴 권세를 누구한테 준 거예요? В итоге, кому дается эта власть над язычниками, над всеми народами? 그리스도인들 거듭난 사람에게 준 Рожденным свыше 거예요. людям, то есть христианам. 그래서 요한계시록에서 이기는 자는 Поэтому
побеждающий книги Откровения, 신앙 생활에서 뭐 어떤 상황 속에서 뭘 이겨낸 사람을 말하는 게 아닙니다. это не тот, который в чем-то победил, преодолел что-то в своей духовной жизни. 거듭난 그리스도인 Это 자신을 얘기하고 Просто 있어요. говорится о рожденных свыше христианах. 그래서 이기는 자라는 개념을 새롭게 해석할 필요가 Поэтому слово 없습니다. побеждающий не надо заново как-то интерпретировать. 너희가 이 세상에서는 환난을 당하나 담대하라. Вы будете проходить через скорби в этом мире, но мужайтесь. 내가 세상을 이기었노라. Я победил этот мир. 내가 세상을 이겼다고 예수님이 말씀하셨는데 Если Иисус сказал, что Он победил этот мир, 우리의 위치는 예수 그리스도 아니잖아요. то есть, а наше местоположение где? Мы находимся во Христе 그러니까 Иисусе. 예수님이 이길 때 우리도 그리스도 안에서 함께 이기는 И 거거든요. когда Иисус побеждает, и мы во Христе Иисусе вместе с Ним 그래서 побеждаем. 이기는 자가 그리스도인이고 Поэтому 거기에 побеждающие 합당한 христиане 상급을 주신다는 получат 얘기입니다. соответствующую награду. 자, 그리고 Затем 28절에 내가 또 그에게 새벽 별을 주리라. и дам ему звезду утреннюю. 자, 만국을 다스리는 권세도 주고 새벽 별도 주고 Мало того, что дается власть, да, управлять царствовать над язычником, но дается еще утренняя звезда. 새벽별이 뭐예요? Что означает здесь звезда утренняя? 요한계시록 22장 6절에 Давайте 보면 откроем Откровение 22:6. 16절입니다. 22장 16절. 22:16. Читаем. Я, Иисус, послал ангела моего засвидетельствовать вам сие в церквах. Я есть корень и потомок Давида, звезда светлая и утренняя. 자, 여기 보면은 И здесь мы видим 예수님 자신이 광명한 새벽별이에요. сам Иисус, звезда светлая и утренняя. 그러니까 예수님을 주시겠다. 주님 자신을 주시겠다. То дастся нам будет дан Иисус, сам 우리는 그 Господь. 주님을 영접했어요. И мы приняли этого Господа. 그리고 주님이 이제 재림하실 때 다시 만나게 И 되는 거예요. встретимся с Ним уже во втором пришествии. 그래서 새벽별을 준다는 말이 그런 의미들을 가지고 Поэтому дам 있습니다. звезду утреннюю, вот такой смысл. 자, 그런데 그렇지 않은 사람들은요. А кто не получит этого, 너희를 환란에 넘긴다 그랬잖아요. сказано, что они будут преданы скорбям. 거기 22절에 큰 환란 가운데 던진다는 말이 있잖아요. 2장 22절에 В 요한계시록. 22 стихе, да, есть такая фраза. Я повергаю ее на одр, там, 이세벨의 великую скорбь. 이세벨의 교훈을 따르는 사람은 환란 속으로 들어갈 겁니다. Тот, кто последовал за Изавели, они войдут в великую скорбь. 근데 신앙을 지킨 사람은 А кто сохранил свою веру до конца, 우리에게 천년 왕국과 영원한 천국을 주시는 거예요. будет вечное Царство Небесное и тысячелетнее Царство будет дано. 자, 이렇게 돼 있습니다. Вот так здесь. 자, 그럼 이제 역사적으로 어떤 일이 있었는가만 조금 생각을 Теперь 해보죠. давайте чуть-чуть поразмышляем, что же в истории происходило. 우리가 이제 매월 성찬하잖아요. Вот мы 성찬. каждый месяц в начале проводим причастие. 이제 카톨릭은 그런 생각을 해요. А католики так рассуждают. 빵을 Хлеб это, 딱 이렇게 입에 넣거나 когда ты вложил в рот, 포도주를 마시는 이 순간 выпиваешь 뭘로 바뀌어요? вино, все это в этот момент во что все это превращается? 예수님의 살과 피로 바뀐다고 Плоть 생각해요. Иисуса Христа и кровь Иисуса, говорит, 믿음도 превращается. 믿음도 Вот 참 это 좋아요. у них вера, да, хорошая. 믿음이 너무 좋아요. Слишком даже, чересчур. 뭐 우리가 그럴 수는 없지만 Мы-то, конечно, не должны 떡을 уподобляться. 떼서 입에 넣고 아 하고 벌려서 거울 보면은 빵은 그대로 빵이에요. Хлеб положили в рот, смотрим в зеркало, все равно во рту, и хлеб так и остался. 우리는 기념한다라고 То есть мы 생각합니다. написано, что воспоминанием это делаем, 성경은 память. 기념하라고 돼 있는 В 거지. Библии написано, что 그것이 예수님의 살과 피로 воспоминание. 바뀐다고 안 돼 있어요. Не написано, что будете кушать, все это превратится в плоть и кровь Иисуса. 근데 카톨릭은 А вот католики 살과 피로 바뀐다고 믿어요. верят, что меняется на кровь 이건 뭐- и плоть. 화채설이라고 하는데 하여튼 그 러시아 말로 내 뭐라는지 Там есть 모르겠어요. какая-то вот теория у них. 그렇게 생각해요. Вот так 근데 размышляют. 마틴 루터는요. А вот Мартин Лютер, 어떻게 생각했을까요? как он размышлял? Как он думал о 마틴 причастии? 루터는 종교 개혁을 했잖아요. Он же совершил религиозную реформацию. 그러니까 우리가 마틴 루터가 다 옳은 게 아니에요. Ну, нельзя сказать, что он был во всем прав. 마틴 루터는 Мартин Лютер, 복음을 회복하고 он восстановил благую весть. 카톨릭에서 조금 이렇게 이제 구별됐어요. Чуть 조금. отделился от католиков, чуть-чуть. 근데 멀리 가진 Но 않았어요. далеко от них не ушел. 그러니까 Поэтому, 루터교 속에 카톨릭적인 요소가 여전히 남아 и 있는데 поэтому в лютеранской церкви, да, все равно вот осталось то, что и было у католиков.
그 루터 당시에 유명한 종교 지도자가 스윙글리죠. Цвинглер как раз был, да, вот швейцарец Цвингли во времена Лютера был очень известным. 루터가 워낙 많이 조명이 되고 있기 때문에 상대적으로 스윙글리는 조금 조명이 되고 있는데 Больше, конечно, освещается всегда этот Мартин Лютер, и поэтому меньше внимания уделялось этому Цвингли. 둘 다 Они оба 믿음으로 구원받는다 그랬어요. наставили, что 일치. верою человек получает спасение. 그래서 둘이 이제 힘을 И 좀 в этом 합하면은 совпадали. 더 복음이 전파되지 않을까 이렇게 해서 만난 적이 И 있거든요. они думали, что если вместе объединятся, еще благая весть еще шире будет распространяться. Из-за этого они встретились. 대화의 주제는 성찬. И тема вот их разговора была причастие. 그때 의견 일치를 봤을까요? Как вы думаете, они пришли к единому мнению? 둘 다 구원받았는데 Оба ведь спасенные 의견이 были, 달랐어요. но мнения различались 즉 во 성경을 мнении. 달리 해석한 거예요. То есть они по-другому толковали Библию. 뭐 그럴 수 있지요. Это может быть. 바울하고 바나바하고 Также Павел и Варнава, 선교 여행 가다가 когда поехали на 와가지고 миссионерское служение, 여기부터 вернулись, 가자, 저기부터 가자, 누구 데리고 가자, 데리고 가지 말자 해가지고 그래서 다퉈가지고 서로 спорили, поругались, 그렇죠. куда пойти, кого взять, да? Так Да. же было. 본질은 같아도 방법적인 차이는 있을 수 То есть 있어요. сущность может быть одна, но вот методы могут различаться. 근데 이제 루터와 쯔빙글리는요 그게 아니에요. А вот у Лютера и Цвинглера было другое. 둘이 만나가지고 아니, 그 встретились. 성찬 때문에 죽게 변론하고 다투고 다시 그 다음에 Сильно 그냥 각자. поспорили, поругались из-за вот этого вопроса причастия, потом они разошлись. 루터는 Лютер, 카톨릭의 말대로 как католики, 우리가 그 뭐? 우리 안에 들어올 때 그 예수님의 살과 피로 바뀐다를 믿은 거예요. он верил, да, что когда кровь и плоть, то есть хлеб и вино пьем, все это превращается в плоть и кровь Иисуса Христа. 틀렸죠? Неправильно ведь, да? 근데 쯔빙글리는요. А вот Цвинглер, 뭔 소리 하냐? он говорит, о чем ты 성경 говоришь? 좀 눈 크게 뜨고 봐라. Открой пошире глаза, 이거 기념하라고 посмотри. 했지 않냐? Написано воспоминание это 빵은 делать. 빵이고 포도주는 хлеб 포도주일 есть хлеб, 뿐이고 우리 вино 안에 есть 들어온다고 해도 여전하다. 이건 기념하라고 한 거다. И то, что войдет от нас, и так же 기억하라고 한 остается. 거다. Просто сказано, воспоминание это делать. 누가 오라요? Кто прав? 쯔빙글리가 오라요. Цвинглер был 쯔빙글리가. прав. 루터는 그 부분 틀렸어요. Лютер в этом плане был неправ в этом 그렇지만은 вопросе. 여기 요 시대 두아디라 교회 요 시대에는 Но, тем не менее, в это время, вот это время Феокирской церкви, 서유럽 중심이니까 поскольку это Западная Европа там в центре, 예수님의 살과 피로 변한다고 믿었습니다. верили, что все это превращается в плоть и кровь Иисуса Христа. 저도 어렸을 때에 성당에 И это же в 성당에 детстве, когда 다니면서 ходил в католический храм, 그렇게 배웠어요. также нас учили, 입에 들어가는 순간 또 예수님의 살과 피로 변하는 거니까 이거 굉장히 거룩한 거다고 이렇게 это очень 배웠어요. святое, вот это, что мы принимаем, поскольку превратится в кровь и плоть, вот так нас учили. 자, 그 다음에 성경이 말하는 Затем, то, что 거 Библия говорит нам, 구원받은 사람에게는 спасенный 침례와 성찬을 명하셨잖아요. 그래서- 침례와 성찬. человеку заповедано делать две вещи, да, это крещение и участие причастия. 근데 카톨릭은요. А у католиков, 그거 외에도 5개를 더 주장하는 помимо 거예요. этого, еще 5 каких-то повелений. 뭐냐면 이제 Это 태어나면 유아세례 해야 детское 되고 крещение после рождения, 그다음에 한 10살쯤 되면은 где-то 성찬을 10 임할 수 лет. 있는 성사를 또 해야 되고 ты должен участвовать в этом священном деле, причастии. 그다음에 조금 더 크면은 еще 믿음을 когда 확증하는 растешь. 전진성사를 받아야 되고 Еще какой-то там идет ритуал, когда вера чуть подрастает у тебя. 그다음에 결혼도 성사라 그래요. Вот это вот священное действие, когда и в брак вступаешь, вот эти вот священные действия. 그다음에 이제 Затем, 종부 죽을 때도 성사를 받아야 и 된다. когда умираешь, 병자나 тоже, 죽을 때 или ты болен, тоже какие-то ритуалы священные проводят. 어떤 신부나 수녀가 될 때도 성사. И когда ты становишься монахиней 성찬 там, 침례처럼 그렇게 или 얘기하는 거예요. священником, тоже все эти священные действия всё 요거 происходит. 그래서 2개가 7개로 바뀐 겁니다. То есть, если было 2 повеления, теперь на 7 поменялось. 그 다음에 또 이제 뭐가 생겼냐면 Знаете, что еще потом появилось у 이때 них? 생긴 게 성직 제도라는 것이 생겨요. Вот эта вот 성직 제도. система вот, служения, да, 여러분 вот это, 그 должности. 스비쉐닉이라는 말 있잖아요. 러시아 Вот здесь у 말로. нас должность священника. 누구 Да? 얘기예요? О ком идет речь? Священник. 사제? Святой. Это просто священник, батюшка, да? 바주시카 얘기잖아요. Батюшка, да. 근데 Батюшка же идет. 그 말 가만히 한번 А вот сами 생각해봐. подумайте внимательно над этим 그 словом. 사람들을 스비쉐닉이라고 딱 정의하는 순간 Момент, как только отделяет, определяет, что это есть священники, 스비쉐닉이 아닌 나는 тогда я не священник, 니 스비아토이. не святой. Да? 자, 이렇게 되는 거예요. Вот так получается. 뭐냐면 구별이 То 생긴다는 есть идет 거예요. разделение вот это, 그러니까 отличие. 우리 의식 속에 뭐가 И поэтому в 있냐면 нашем сознании что остается?
스비쉐닉이라든가 священники там, 목사라든가 пасторы, 뭐 전도사라든가 проповедники, 장로라든가 пресвитеры. 이런 사람들은 우리보다 더 거룩해. Они священнее, чем мы. Да, более святы, чем мы. 이런 생각들이 То есть вот 지금도 такое 자리를 잡고 сознание, 있어요. да, действительно имеет место сейчас у людей. 옳아요, 틀려요? Как вот, правильно это или неправильно? 그러면 얼마나 좋겠어요. Было бы хорошо, если было бы так действительно. 모범적이면 좋지요. Да, чтобы они показывали примерно. 그렇지만 형제 Но 자매들 тем не менее, 속에서 среди братьев и сестер 더 рядовых 거룩하게 사는 есть 사람들도 люди, 있어요. которые живут более святой жизнью. 그러면서 И 그 사람을 이제 둘로 딱 구분하는 거예요. когда 높낮이를 разделяют, 구별해요. вот человека разделяют на две категории людей. 그 사람들은 나보다 위에 있는 사람이고 Это люди, которые выше меня 나는 그 стоят, 사람보다 밑에 а 있는 я 사람이고 ниже их, под ними нахожусь. 이게 하나님 뜻일까요? Неужели в этом воля Божия? 아니죠. Нет, конечно. 역할이 다른 거예요. Просто 역할이. роли у всех 이건 разные. 높낮이의 문제가 아니고 역할의 Здесь 차이인 не 거예요. вопрос, да, вот это кто выше или ниже, это 보세요. вопрос в роли. 어떤 사람은 Смотрите, 교회 кто-то. 뭐 교회 가운데서 찬양대 봉사를 해요. Допустим, кто-то является, ну, служит в церкви, в хоре церкви, 어떤 사람은 암송 봉사를 해요. а кто-то отвечает за заученные наизусть стихов, 목사는요. а пастор, 교회 안에서 설교하는 церкви. 역할을 맡았어요. то есть ему поручено проповедовать церкви, проповедь. 물론 그 사람이 삶에 있어서 모범적이고 영적 Конечно, 신령하게 살아가면 얼마나 еще было бы 좋겠습니까? замечательно, если бы пастор церкви вообще был замечательным человеком и в жизни, и 그것이 был 이상적이지만 святым, но это, конечно, это 우리가- будет впечатлять. 우리가 사용하는 그 스비쉔이라는 단어 자체가 그 우리를 слово 열등한 священник. 사람으로 자꾸 만들어 놓는다 그 말이에요. Делает так, что мы 신앙에 как бы 있어서. вот этот комплекс неполноценности создает, да, что мы хуже, чем они. Вот. 이렇게 плане 둘 веры. 이렇게 가르는 거 옳은 거 아닙니다. Это неправильно, когда вот так вот различают. Так 역할의 차이다 이렇게 сильно. Просто 이해하시는 게 думать 좋을 так, 것 что у него 같아요. такое должность, служение, по роли он отличается. 그래서 이제 교황 제도를 세운 것이 И 뭐냐면은 вот почему вот эту систему папства установили? 제일 위에 하나님이 계시는데 Вот на самом верху же Бог есть. 하나님이 은혜를 내려주실 때 И когда Бог дает свою благодать 누구한테 людям, 내려줘요? кому он должен сначала дать 제일 эту 먼저 благодать? 교황한테, Прежде всего это папе римскому. 그 다음에 누구한테요? А затем кому перепадает? 추기경한테, Вот это кардиналу. 그 다음에 А 누구한테요? затем кому? 대주교한테, Архиепископу там. 그 다음에 А 누구한테요? затем кому? 주교에게, Уже епископу. 그 다음에 А 누구에게요? потом кому? 신부에게요. Ну, это священнику. 그 다음에 А 누구에게요? потом кому перепадает? 평신도. Простым верующим, рядовым верующим. 그 평신도라는 말 한번 생각해 Вот 보세요. подумайте, простой рядовой верующий, да? 스비쉐닉하고 평신도. Вот священник и ты рядовой верующий. 그것도 구별하는 말이에요. Это тоже различает. 별로 тогда. 좋은 거 아니에요. 그게. Нехорошо использовать эту фразу рядовой священник. 그 은혜가 이렇게 служит. 내린다고 카톨릭은 이제 이렇게 верующий. 교황 제도를 이렇게 세워놓은 거예요. Вот так вот они получают Божью благодать, и с помощью вот этой системы папства они получают. 근데 성경은 А Библия, 하나님은 что Бог 사람을 직접 만나 주셔요. непосредственно сам встречается напрямую с человеком, 누구를 통해서요? через кого только? 중보자 예수 Через 그리스도 한 посредника, 분뿐이에요. ходатай Иисуса Христа, Он 그렇죠. только один. 우리가 예수님의 이름으로 기도한다 그 말이 И 뭐겠어요? когда мы говорим, что молимся во имя Иисуса Христа, что это означает? 거듭난 나와 하나님의 중보자이신 예수님을 통해서 내가 하나님 Что я 만난다 그 возношу 말이잖아요. молитву, встречаюсь с Богом, да, и вот я, рожденный свыше человек, через Иисуса Христа. 루터가요. Мартин Лютер, 모든 사람이 제사장이다. он говорит, что все люди являются священниками. 그 전에는요. А до этого, 누가 кто был 제사장입니까? священником? Кто был? 신부만 제사장이에요. Только вот эти священники, 그러니까 имеющие 하나님 сан. 만나려면 신부 통해서 만나야 И 되는 поэтому, 거예요. чтобы встретиться с Богом, нужно было встретиться через этого 근데 священника. 루터가 성경을 И 보면서 читая Библию, Лютер 아, 거듭난 понял. 모든 사람이 제사장이니까 все 직접 рожденные 하나님께 갈 수 있구나. свыше являются священниками и сами напрямую могут идти к Богу. 뭐 기도를 어떻게 해요? И как молиться? 직접 할 수 있어요. 직접 Напрямую Богу 하나님께. можно молиться. Да, возносить молитву. 전부 그렇게 Богу. 하고 있잖아요, 실제로. Вы же все так и делаете. 내가 на деле. 기도할 바가 있으면 직접 Если 하나님께 мне нужно 기도하면 되는 помолиться, я 일이잖아요. напрямую молюсь Богу, этого достаточно. 목사에게 기도 부탁을 했다. Или попросил пастора помолиться. 어떤 그런 그 제도 때문은 Я 아니겠지만 не думаю, что это из-за какой-то системы. 이건 기도 부탁인 거예요. Это просто прошение, просьба 여기에 помолиться. 잘못된 미신이 있는데 Но здесь как бы есть суеверие неправильно. 목사님한테 기도해 주세요. 그럴 때 когда- 마음에 뭘 깔고 있냐면 Как говорит пастор, только вы помолитесь, значит, в душе у него что там?
сидеть. 목사가 기도하면 하나님이 Ну, 더 если 잘 пастор 들어주실 거야. помолится, Бог лучше услышит, значит, молитву. 이거 깔고 То есть 기도부터 на 한단 основе 말이에요. этого просят, подходит и говорит, 맞아요, пастор, 틀려요? помолитесь. Это правильно или неправильно? 그러면 얼마나 좋겠습니까? Да было бы замечательно, если бы действительно только через пастора Бог услышит. 아니요. Нет. 정말로 진실하게 Когда ты сам 내가 искренне 하나님께 기도하면 возносишь молитву Богу, 하나님이 들어주셔요. Бог услышит. 목사한테 기도 부탁을 하는 이유는 Почему просят пастора помолиться? 목사한테 어떤 기도의 응답을 받는 능력이 있어서 부탁하면 안 돼요. 그렇게 Не надо 생각하면 думать, да, 그건 что 틀린 у 거예요. пастора есть сила получать ответ на молитву. Не 그러면 надо 기도 с 부탁할 수 таким. 있어요, 없어요? Тогда, тем не менее, можно попросить пастора помолиться или 있어요. нет? Можно. 어떻게 해요? Только как? 이 문제에 대해서 같이 Пастор, 협력해서 давайте 기도하시자고요. вместе. То есть пастор тоже 그런 의미에서 기도 부탁을 해야 присоединяйтесь 되는 в 거예요. этом вопросе, будем вместе молиться. Вот с этим смыслом надо подходить к пастору. 이해되셨습니까? Надеюсь, вы поняли. 마치 그냥 목사가 как будто 기도하면 뭔가 신령한 если 것이 빨리 더 잘 될 것처럼 Что-то 이런 생각은 святое, 미신입니다. духовное, 미신, быстрее 성경적인 произойдет. 생각이 아니다 그 Это вообще 말이에요. не библейское мышление, это просто суеверие тогда. 그래서 똑같이 기도 부탁을 하더라도 Поэтому, если будете просить о молитве, 우상 숭배하는 것처럼 그렇게 하면 안 не 됩니다. надо как бы идолопоклонение, вот так вот с этим подходом. 에베소서 4장 Ефесянам 4 глава, 에베소서 4장 11절 12절입니다. 11-12 стихи. И он И он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями, совершению святых на дело служения для созидания тела Христова. 그래서 여기 이제 사도와 선지자는 우리 시대에는 없습니다. То есть апостолов, да, и пророков уже в наше время нет их. 복음 전하는 자, 교사와 목사, Евангелисты, пастыри, учителя. 거의 이제 목사가 이런 일들을 다 합니다. В 요즘에는 наше время пастор как раз совмещает вот это евангелистов 하는 и 일이 учителей. 하는 일이 뭐예요? То есть что делает пастор? 성도를 온전케 한다. То есть совершение святых он ведет, да? 형제 자매들의 신앙을 온전하게 чтобы- 성숙하도록 돕는다 그 То есть 말이에요. помогает, вот, чтобы вера у братьев и сестер была зрелой, помогает. 그다음에 봉사의 일을 한다. На дело служения. 뭐 자기에게 맡겨진 일을 하는 거고. То есть он выполняет свое служение 자, 그리스도의 몸, 즉 для 교회를 созидания тела 든든히 Христова. 세우기 위해서 그 역할을 줬다 그 То есть ему 말이에요. дана вот эта вот роль пастыря для того, чтобы он укреплял тело Христова, церковь. 자, 구약 시대는요 달라요. А в ветхозаветное время было по-другому. 출애굽기 20장. Исход, 20 глава. 구약 시대는요 제사장을 통해서 일합니다. В ветхозаветное время через священников как раз и совершалось. Исход, 20 глава. 출애굽기 20장 20 глава, исход. (22절에서 24절입니다) 22 по 24. Сказал Господь Моисею, так скажи сынам Израилю, вы видели, как я с неба говорил вам. Не делайте предо мною богов серебряных или богов золотых, не делайте себе. Сделай мне жертвенник из земли и приноси на нем всесожжения твои, и мирные жертвы твои, овец твоих и волов твоих на всяком месте, и я положу память имени моему. 자, 이제 구약 시대의 제사는 제사장을 통해서 드리는 То есть 겁니다. жертву приносили в ветхозаветное время через священников. 근데 신약 시대의 제사장은 누구죠? А в новозаветное время священники это кто? Это 베드로전서 2장 1 Петра 9절에 2:9. 너희는 왕 같은 제사장이다 그 말이에요. Царственный священник. 네가 직접 제사 드릴 수 있다 그 То есть ты сам 말이잖아요. можешь принести жертву, вот о чем речь. 자, 그래서 25절 보시면은 25 стих, 25절, И 26절. 25-26. Если же Если же будешь делать мне жертвенник из камней, то не сооружай его из тесанных, ибо как скоро наложишь на них слово свое, то осквернишь их. Не сходи по ступеням к жертвеннику моему, дабы не открылась при нем нагота твоя. 여기 보면은 이렇게 돼 있어요.
Вот здесь смотрите. 이제 항상 사실은 하나님께 제사를 지낼 때 단을 통해서 돼서 단. А всегда, вот когда приносили жертву Богу, через жертвенник это 아니, делали. 왜 단을 통해서 드리라고 Почему 했을까? сказано, что через жертвенник приносили жертвы? 요 단이 사실은 예수 그리스도예요. Фактически жертвенник это на самом деле Иисус Христос. 하나님과 사람 사이의 중보는 오직 또 한 один 번뿐이다. только 예수 한 번뿐인데 예수 그리스도라 그랬잖아요. Перед- между Богом и человеком сказано, что это Иисус Христос. 그러니까 단을 통하지 않고 제사 드리는 거는 불법입니다. Поэтому беззаконие было, да, приносить 구약 жертву 시대 в 때에 ветхозаветное время, не пройдя через жертвенник. 반드시 단이 있어야 돼요. Непременно должен быть жертвенник, должен был. 자, 이것이 나중에 이 단이 나중에 성막으로 바뀌는 И потом 거고 этот жертвенник, мы знаем, поменялся скинию 그다음에 собрания, 성전. и потом храм. 그래서 하나님이 지시하신 한 곳에서만 제사를 드려. 왜 한 곳이냐? И приносили жертву только в одном месте, указано Богу. Почему в одном месте? 사도행전 определенно? 4장에 있는 Как 것처럼 в Деянии 4 главе написано. 천하 인간의 구원 얻을 만한 다른 이름을 이거 우리에게 네 주신 другого 적이 없어요. имени, через 예수 которым 그리스도를 мы- 통해서만 하나님을 만나고 그를 통해서만 구원입니다. Получить спасение, да, только через Иисуса Христа получаем спасение, через Него встречаемся с Богом. 그런데 예수 그리스도는 하나님이 준비하신 거예요. Но Иисуса Христа Бог приготовил. 근데 여기 보면은 И здесь смотрите. 다듬은 돌 안 되죠. 다듬은 Нельзя, 돌. чтобы тесаны были камни. 왜 다듬은 돌은 왜 안 А 되겠어요? почему тесаны камни не допускаются? 인간적으로 만들어진 어떤 제도들을 통해서는 안 된다 그 То есть имеется в 말이에요. виду, нельзя привлекать какие-то человеческие, да, вот эти системы, то, что придумал 예수 человек. 그리스도는 하나님으로부터 온 거지 사람이 네. 무언가를 만들어낸 것이 아니거든요. Иисус пришел сам от Бога, не то, что человек сделал, сотворил его из чего-то. 그래서 그것을 정으로 쪼면은 안 된다. 다듬으려고. И поэтому нельзя вот накладывать тесло, чтобы там. 우리가 성경의 сделать 가르침을 받아들일 때에 То есть, когда принимаем библейские учения, 그대로 받아들여야 돼요. так как есть, 있는 надо 그대로, 기록된 принимать. Да, 그대로. как написано, должны принимать. 자기 생각으로 그거를 이 정으로 쪼는 것처럼 Добавлять свои 이렇게 мысли к Слову 뭐 Божьему. 첨삭해서는 да. 안 되는 Как будто 겁니다. вот тесло, ты берешь тесло в руки и тешишь. 그 다음에 Дальше. 단에 올라갈 때는 А когда восходит к этой жертвенник, нужно 계단으로 층계로 올라오지 마라 не 그랬죠. всходи по ступеням, написано в 그러면 네 жертвеннике, 하체가 네 부끄러움이 드러날 것이다. дабы не открылась при нем нагота 자, твоя. 여기 층계로 올라오지 말아라 무슨 Что 말이에요? означает не всходи по ступеням? 하나님께 제사 지낼 때 Вот когда приносишь жертву Богу, 층계 통해서 올라오지 마. 그러면 네 부끄러움 보일 거야 그 말이잖아요. это уже написано, да, не надо сходить по 당시에는 ступеням, иначе откроется нагота. 옷이 또 이제 время- 이렇게 치마처럼 원피스처럼 Да. 생긴 거니까. Одежда была как платье у них. 근데 이게 무슨 말일까요? То есть и здесь что написано? Имеется в 하나님 виду. 만나는데 네가 Вот это уже встретиться с Богом. 신약적으로 얘기하면 Если на новый заветный язык 네가 перевести, 구원 받았으면 직접 если ты получил 예수님 спасение, 구원을 거 직접 하나님하고 친밀하게 교제하라 그 말이에요. непосредственно уже общайся, имей близкое общение с 신부 Богом. 통하고 주교 Зачем? 통하고 뭐 추기경 통하고 이렇게 만나냐? 그럼 Зачем через... 계단을 통해서 왜 올라오느냐 그 말이에요 Если ты 지금. хочешь встретиться с Богом через пастора, священника, кардинала, там, зачем это делать? Это ты по ступеням поднимаешься. Иди напрямую к Богу. 기도할 것이 있으면 Если нужно помолиться Богу, 계단 올라가지 말고 자기가 직접 하면 не 되잖아요. надо сходить по ступеням. Самому нужно идти 근데요, и молиться. 목사를 통해서만 기도를 하려고 А 그래요. когда хотят, чтобы пастор только помолился, 왜 зачем? 계단 만드냐 그 말이에요. Зачем эти ступени вы делаете? 그 계단이에요 계단. Это и есть ступени. 그래서 하나님은 그런 거 안 Это Богу не 기뻐하십니다. угодно. 자 그런데 어찌됐든 그런 시스템들이 갖춰진 겁니다. 성직 제도. Но вот такая система была принята, система служительства. 그래서 자기들이 하는 일은요 성직이라 그래. 성직. И то, что они делают, это и есть служитель, 그러니까 스베아트이 что они святые служители, да? 이렇게 말해. 자기들이 하는 То 거는. есть то, что они делают, 그 это 우리가 святое 우리가 служение. 세상에 사는 거는요 А то, что мы живем в этом мире, 미르스키, 플로스키 это 막 все 이래요. мирское, плотское. 뭔 소리입니까 О 그게? чем говорят они? 우리가 믿음을 가지고 Мы с верою 오늘 회사에서 열심히 일했어요. сегодня усердно поработали на своей работе. 미르스키예요, Это что, 스베트예요. мирское или святое? 두호브느예요, Духовное, 플로스키예요. недуховное, плотское. 뭐예요? Это что? Это 두호브느이지요. и тоже есть духовное. 안 그래요? Разве не так? 막 플로스키입니까 그거는? Это что, только 왜 плотское? 그런 구분을 하냐고요. Зачем так разделяют люди? 아니 내가 믿음을 가지고 Если 살아가는 у меня 것이 есть 전부 다 вера, я 두호브느이지, живу, значит, 스베트이지 во всем 무슨 뭐 그게 Здесь и есть и святость, и 미르스키고 духовность. 뭐
а это только отделяем это мирское. Там. 플러스 끼고 그러냐고요. 플러스가. 그런 이상한 구분을 하지 말라 그 Не надо 말이에요. делать такие странные разделения. 그것이 교회 안에 있는 미신입니다. Это 미신. есть суеверие, тогда мы принимаем церковь. 우리가 똑같은 일을 해도 Даже одно и то же будем делать. дело. 그리스도인으로서 하는 Но 거고 ты делаешь это как христианин, да? 믿음의 관점에서 신앙의 관점에서 그 일을 하는 거예요. И ты делаешь это с точки зрения веры своей, основываясь на вере. 자, 우리가 회사에서 열심히 일해요. Вот мы усердно поработали в компании, 어떤 사람은요. а кто-то, 내가 열심히 일해가지고 성과를 내면 다음 달에 월급을 더 많이 줄 테니까 он работает, думает так, да, если буду усердно работать, да, хорошие результаты, мне зарплату 내가 그렇게 поднимут в 몇 달을 следующем 일하면 나를 месяце. 매니저를 삼아줄 А 거니까 если несколько месяцев буду так работать, меня уже старшим менеджером поставят. 플로스기잖아요. Это же плотские 근데 все 똑같이 우리는 помышления. 열심히 일을 해요. Но вот другой человек точно так же усердно работает. 왜? Для чего? 나 하나님 자녀예요. Я же дитё Божие. 무엇이 하나님 자녀다운 것인가 내 삶을 통해서 마땅히 И 드러내기 через свою 위해서 жизнь я показываю, что 내가 믿음대로 такое 살아요. быть дитё 그래서 나는 Божьим. 성실하게 일해요. Живу по вере, добросовестно работаю. 뭐 성과가 급여가 더 올라가거나 뭐가 하거나 이미 이런 걸 все 염두에 равно. 두질 않고 그래서 я не 마땅히 имею 해야 될 일인 Что 거잖아요. там результаты будут хорошие, зарплату 자, поднимут. Просто я 똑같은 знаю, 일을 что 하는데 надо 마음 работать. 자세가 Мы 다르잖아요. видим одну и ту же работу делать, только мотивация 자, сердца 이거는 разная. 플로스키예요? А это плотское? 아니잖아요. Нет. 두호운의잖아요. Духовно все равно там. 그래서 구분하지 말라. Поэтому не 그래서 различаем. 우리가 무슨 일을 하더라도요. Поэтому что бы мы ни делали, 무슨 일을 하더라도 신앙적이고 영적으로 사는 거 일상생활 это будет 속에서 в нашей обыденной жизни, мы должны основываться на своей вере, на духовности. 오늘 점심 먹는데 Вы сегодня будете обедать. 빵 하나씩 먹는다고 Вот, 칩시다. представим, вам раздадут бутерброды, 아이고 또 당번이다. и кто-то, раздавая, и думает, когда это закончится мое дежурство, да? Быстрее, Опять. быстрее. Ну, быстрее 이렇게, разбирайте. 이렇게 там. 할 수도 있죠. Он может вот так вот 근데 어떤 раздавать. 사람은요. А кто-то 똑같은 빵 나오는데요. тоже раздает хлеб. 그래도 우리 형제 자매들이 Все 먹는 же мои 건데 братья и сестры будут 똑같은 кушать. 빵이 좀 보기 Это 좋게 И 정성스럽게 покрасивее, там, добросовестно и все 어때요? это сделаю. Да, 플로츠키예요, это плотское 두호운의예요. только или только духовно? 똑같은 일을 해도 다를 수가 То есть 있어요. одно и 우리는. то же делаем, каждому 그러니까 우리는 разный подход. 삶의 질이 달라요. То 삶의 есть вот качество 질이. жизни у нас уже 근데 отличается. 밥 да. 한 끼 준비하는 것에서부터 아침에 일어나는 Начиная 것부터 с 저녁에 잠드는 подготовки 것까지가 다 다른 завтрака, с утра 거예요. как встаем, ложимся, все должно отличаться. 우리는 하나님 앞에 사는 것처럼. Мы живем как будто перед Богом. 그러니까 삶의 질이 다를 수밖에 Поэтому 없는 거죠. качество жизни должно отличаться. 그죠? Так? 그래서 무슨 어떤 막 그 교회 안에서 막 아, 또 как 열심히 봉사하고 막 Я только 전도를 церкви буду 열심히 하고 막 усердно 이런 것만 그 служить. 신앙적이라고 착각하지 말라는 Сильно 얘기예요. благовестит. Вот это только относится к моей вере. Давайте не будем питать иллюзий. 물론 일마다 그 값어치는 Конечно, 다를 수 있지만 в каждом деле есть своя ценность. Она может отличаться. 구원받은 이후에 После получения спасения 우리가 하는 모든 일은 все дела, что мы совершаем, 다 소중하고 다 они все 중요하고 다 важны, 값어치가 очень 있는 거예요. ценны, имеют ценность. 내가 무슨 일을 하고 있더라도. Какую бы работу я не выполнял. 자, 어때요? 그러니까 우리 삶이 어때요? Поэтому тогда, чтобы с нашей жизнью, 생각이 мысли наши, 그 풍성해지잖아요. они 그 삶도 становятся 기름진 거예요. и 그게 мысли 그리스도인다운 거예요. обогащаются, и плоть наша как-то. 그래서 жизнь, то есть наша. 일상생활이 신앙생활이다. То есть обыденная жизнь – это и есть духовная жизь. 자, 그다음에 연옥교리가 들어왔어요. 연옥. И теперь это связано с чистилищем, вот это учение вошло. 성경에 연옥은 없습니다. В Библии вообще не написано чистилище. 이것도요. Это 어거스틴이 вот Августин, 연옥이 있습니까 물어보니까요. когда его спросили, есть ли чистилище, 연옥이 있을지도 모른다. он сказал, а может быть и есть это чистилище, я не знаю, говорит. Не знаю. 얼마나 유명한 사람이에요, 아우구스틴. Вообще-то Августин был 그 사람이 крайне известным. 있을지도 모른다 Но 그랬는데 когда он сказал, что может быть и есть, 시간 지나니까 со 어떻게 돼? временем уже как потом 연옥 поменяли, 있다. что есть это чистилище. 이거 교리돼 버리는 Вот 거예요, это стало 이렇게. учением, доктриной. 그다음에 이제 면죄부 알죠? Затем индульгенция, вы знаете, да, систему? 근데 Когда. 이게 잘못된 겁니다, 이런 Это 거. неправильно, конечно. 그다음에 성인 성녀는 И затем святая, святой, там, 워낙 하나님 앞에서 잘 살기 때문에 они жили прекрасной жизнью перед Богом. 남은 공로들이 있다는 거예요. Что 남은 공로들. у них есть свои заслуги такие, чего нет у других. 마리아도 워낙 잘 살았기 И 때문에 Мария жила примерно такой жизнью. 남겨진 공로가 너무 У 많아서 нее столько заслуг осталось. 우리한테 줄 수가 있다는 Она 거예요. может раздать эти заслуги нам. 마리아여 우리를 И мы 위하여 говорим, Мария, 빌어주소서. 베드로여 우리를 위하여 빌어주소서. Петр за нас 뭐냐면은 помолись, там Мария за нас 베드로가 помолись. 잘 산 것이 워낙 많아가지고 나한테 이렇게
뭐라고 나눠줄 것이 있으니까 그거 Что у 받으려고요. Петра было 뭐 столько 이상한 교리들 заслуг, да, 많아요. и поэтому он говорит, есть что поделиться со мной, и просят, дай мне эти заслуги. В общем, всякие разные учения. 사실 성인을 숭배하고 성녀를 숭배하는 이런 거 성경이 반대합니다. Вообще Библия против того, что поклонялись людям, да, 뭐 아무개 которых 성인, 아무개 возвели 성인 в ранг 그러는데요. святых там, да, вот такая святая, 그것이 такой 예수 святой. 그리스도 중심에서 벗어난 겁니다. Это мешает, да, чтобы думать о том, что Иисус должен быть в центре, и 그게 отвлекаются 죄입니다, 죄. люди, а это грех. 골로새서 2장에 분명하게 Как 그렇게 되어 Колоссянам во 2 있습니다. главе четко написано об этом. 그 다음에 십자군 전쟁에 참여하면 Если ты будешь участвовать в крестовом походе в войне, 연옥에서 받을 벌을 감해준다. вот те наказания, которые должен получить чистилище, они будут сокращены. 성경 어디에 уменьшены. 그런 말이 있어요. Где Библия об этом написана? 근데 이게 교리적으로 확정이 Ну, вот 돼가지고 это 많은 всё 사람들이 십자군 утвердилось 전쟁에 как учение, и люди добровольно пошли участвовать в крестовом походе. 사실 십자군 전쟁은 범죄입니다. На самом 범죄. деле это было преступление, вот это крестовый 그로 поход. 말미암아서 крестовый. 수많은 사람의 Из-за этого сколько 사람이 невинных 죽었죠. людей погибло. 자, 그다음에 동서 1054년에 В 1054 году 동서 교회가 분열합니다. было разделение Западной и Восточной церкви. 근데 분열하지 않더라도요. Но даже если 생각하는 бы 방식이 달라요. не было разделения, все равно они по-разному мыслили. 그러니까 그 서유럽 쪽은요. Если взять Западную Европу, 로마 철학 중심이에요. там же она основывалась на римской вот этой 근데 философии. 동로마 제국, А 동유럽 если взять 쪽은요. Восточную, 바탕, Восточной 생각의 바탕이 церкви, 헬라 철학이에요. их мысли, они основывались на греческой философии. 두 да? 철학의 차이가 То 뭘까요? есть, а в чем разница между двумя философиями? 헬라 철학은요. Греческая философия, она 굉장히 깊게 생각하는 거예요. когда глубоко закапывается, 여러분들이 думает. 그 바탕 위에서 있어요. Вот вы как раз, россияне, стоите 그러니까 на 러시아 этом 사람이 뭐 основании. 할지 골똘히 생각하는 사람 россияне 많아요. очень глубоко что-то мыслят. 이게 размышляют. 최근의 문제가 아니라 오래 전부터 그런 분위기 속에서 Это 살았던 не 거예요. последние течения, понимаете, что русские всегда жили в вот таком окружении 근데 уже издавна. 저쪽은요. А вот западную, если взять, 실용적이에요, 실용적. это больше как бы реальное 실질적이다, 그 말이에요, применение. Реальное 뭐냐면. применение, то есть это вполне реальное что-то. 물병을 만드는데 Вот нужно сейчас бутылку 자, 네모로 만들 сделать. 것인가, либо квадратную, либо 동그랗게 만들 круглой 것인가, формы эту 어떤 것이 더 бутылку. 실용적일까, 편리할까. Более какой будет более удобно для применения. 생각 자체가 이래요. Вот так мыслят они. 그래서 생각하는 само 방식이 мышление, 다릅니다. То есть образ мышления отличались в этом. 하여튼 그래서 이제 교리적으로는 두 가지 문제인데 Конечно, если взять учение, все равно две проблемы, 사실 본질적인 но 거는 фактически существенным вопросом, 사상적으로 달랐고 то, что они отличались в плане идеологии идеи, 그다음에 정치적으로도 также 달랐어요. в плане политики тоже они отличались, в вопросах политики. 보통 그 서유럽 쪽이 항상 обычно 조금 더 힘이 세고 Западная Европа 물질적이었어요. всегда она была больше, имела власти, силы, 그러니까 в материальном плане богатая. 이런 사람들이 우리 중심이지 이렇게 생각하기 쉽죠. Им легко было думать, что мы как раз должны быть в центре. 그죠? Так ведь? Если имеешь богатство, там 그래서 власть. 현대 문화도 И 마찬가지예요. поэтому и современная культура то же самое на этом 모든 стоит. 것을 서유럽 중심으로 바라보는 거예요. 미국 중심 같은 거 이렇게 바라보고 있는 거예요. Все нужно смотреть с точки зрения Западной Европы, Соединенных Штатов. 거기 반대하는 게 И 러시아잖아요. вот против этого идет Россия. 우리는 우리 입장에서 봐야지. Да, нужно смотреть с нашей точки зрения. 세계를 우리 입장에서 보고 싶은 거, 해석하고 싶은 То есть 거예요. хочется на весь мир смотреть со своей точки зрения, пояснений находить. 그러면 많은 것들이 И 달라집니다. тогда 생각하는 все 것들이. будет отличаться. 이건 옳고 그름의 문제는 Это не 아니에요. вопрос, где-то правильно, где-то 다른 거예요, 서로 неправильно. 다른 Просто понимаешь, что отличие есть, разница. 교리적으로는 В плане доктрины 자, 성령이 누구에게로부터 왔느냐? Дух Святой откуда пришел? Вот учение такое. Дух Так, Святой. да. Откуда? 동방정교회는 Восточная церковь. 사도 이제 하나님께로부터 왔다. От Бога пришел. 가톨릭은요? А католики? 아니다. Нет. 하나님께로도 왔지만 от 예수님께로도 왔다. И от Иисуса Христа еще. 어떤 게 맞아요? Что же будет правильнее? Какая теория будет? 성령은 누구한테 온 거예요? Дух Святой откуда пришел к нам? Пришел к нам. Дух Святой тогда, когда получился. 하나님께로부터도 왔고 И от Бога, и 예수님께로도 от 왔고. Иисуса 요게 Христа. 맞아요. Это будет правильно. 그 다음에 그래서 이제 그거 한 가지 하고 로마서 9장에 보면은 еще 로마서 одно. 8장 한번 볼까요? еще 여기 найдем. 있잖아요. К Римлянам, 8 глава. 팔장 9절에 보면은 9 стих. Читаем.
Но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Если же кто Духа Христова не имеет, тот и не его. 자, 여기 하나님의 영이라고 돼 Дух 있고 Божий здесь написано. 하반절에는 그리스도의 영이라고 Далее 했어. написано, упоминает Дух Христов. Да? 즉 하나님의 영과 그리스도의 영을 구별하지 않고 동일한 걸로 보고 있잖아요. То есть, смотри, здесь не идет под различение, да, они как одинаково рассматриваются. Но ведь тоже 처음에는 рассматривается Дух 하나님의 Божий. 영이라고 했고 Сначала Дух Божий 다음에는 написано, 그리스도의 영이라고 했단 а 말이에요. затем написано Духа Христова. 그러니까 поэтому- 성령은 Поэтому Дух Святой 하나님께로부터 왔다 맞아요. будет правильно, если скажут, что пришел от Бога. 근데 성령은 그리스도로부터 왔다 И 이것도 также 맞아요. будет правильно, если будем говорить, что Дух Святой пришел от 그래서 Христа. 이 부분은 В этом 저쪽이 맞았어요. вопросе, 서유럽 쪽이 знаете, 맞았어요. западные были вернее. Западная 자, церковь. 그다음에 이제 성상 문제입니다. 두 번째는 Затем вопрос всякое изображение, икон, да? 출애굽기 20장에 10계명을 주실 때에 Когда в 20 главе Исхода, когда Бог давал вот эти 10 заповедей, 세 번째 계명이 상을 새기지 말라자 상. третье, да, не надо чего-то выгравировать, там, 그러니까 что-то там 이걸 изображение 어떻게 해서 создавать. 그랬냐면 И как это понимали? 동방정교회는 Восточная церковь, 스kulptu라는 안 되는 거예요. они 그래서 говорят, что поэтому, вот видите, скульптуры не допускаются в 이꼬는 되는 церкви, 거예요. а иконы можно. 그래서 성당에 들어가면 전부 다 이꼬는 있는데 스kulptu라는 없어요. И поэтому, если, допустим, идете вы в храм православный, там иконы видите, но скульптур нет. 저쪽은요. А западная церковь, 우리가 하나님을 배우기 위해서 для того, чтобы узнать о Боге, 이꼬도 좋고 можно и через иконы, 조각상도 и 괜찮고. также скульптуры тоже. Почему бы нет? 그래서 조각상이 поэтому 많아요. вы можете 베드로상도 있고. больше вы 그러니까 увидите 서유럽 교회 가면은 скульптуры. 막 조각상이 많이 В 있고 католических церквях там больше вот эти скульптуры Петра, 동유럽 쪽에는 Павла. 그 이꼬이 있고 그래요. 그 아. 차이가 있어요. Православных больше иконы, в этом разница. 그리고 또 한 가지 차이는 Еще одна разница. 서유럽 교회를 가면 의자가 있어요. 의자가. В западных вот этих церквях там есть скамьи, как у 그러니까 нас, 이쪽은요. а 의자 православных 없어요. нет 전부 서요 скамей. 이렇게. Большинство 뭐 стоят. 그런 어떤 사소한 차이는 있는데 Вот такая небольшая разница есть. 자, 뭐가 옳아요? И что будет правильнее? Что правильнее? 이권도 틀렸고 И 상도 икона нельзя, 틀렸고요. и скульптуры не 그거 다 нужно. 틀린 거예요. Это все неправильно. 근데 틀린 거 가지고 서로 싸운 거예요. Но вот они из-за этого диспутаются, Да, 사실- спорят из-за этого 그래서 неправильного. 교리적인 것은 작은 것이고 표면적인 이유고 А что ж доктринальное, это все же как бы это мало еще, да? 진짜 Это внешнее. 문제는 정치 Настоящая 사상적인 проблема. 거예요. Это то, что связано с политикой, идеологией, идеей. 그다음에 이제 이때에 동로마 제국이 멸망합니다. И в это время, 1453년에. Как мы 1453년에. В 1458 году было падение Римской 자, 그래서 로마 империи. 제국이 없어집니다. Все 이제. исчезает с карты мира Римская империя. 근데 로마 제국의 형태가 남아 있죠. Но все равно вот эта форма Римской империи сохранилась. 로마 교황청은 지금도 살아 То есть 있어요. вот эта система римского папства, папы римского папства. 그리고 이제 종교 개혁 전에 И до вот этой религиозной реформации 이단으로 취급받은 모임들이 있어요. были вот эти собрания, которые считали еретическими, считались. 왈도파, Это 왈도, Вальдофа, 그다음 후스파, 후스, 존 후시, 후스, zwingli, Гуса, Цингли, 위클리프. Уирклиф. 사실은 이단이 아니에요. Они же не были еретическими, да. 그러니까 이 사람들은 복음을 보존하고 복음을 Они 중심으로 сохранили благую 살았는데 весть, жили 이단 취급을 с 받았던 겁니다. Евангелием, 역사 просто их 속에서. относились к ним в обществе как к еретикам. 자, 여기 이제 두아지라 교회의 역사적인 사실 여기까지 합시다. Итак, все, хватит. На этом про исторические факты, 다음 связанные 시간에는 с... 사대 교회, В следующий раз 사대 будем 교회. разбирать сардийскую 우리 사대 церковь. 교회는 종교 개혁 시대의 교회입니다. Это церковь во время религиозной реформации. 질문 있으시면 끝나고 하시고요. Если будут вопросы после окончания, потом еще 일단 можете 기도하시고 задать. 식사하시죠. Давайте помолимся, потом будем трапезничать. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже. 저희가 하나님의 말씀을 올바로 이해하고 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 Дай нам, 도와주시옵소서. Господь, всегда правильно понимать Слово Божие. Помоги нам жить по этому Слову, послушанию. 저희를 통해서 더 많은 사람이 구원 얻도록 역사해 И действуй 주시옵소서. среди нас так, чтобы через нас как можно больше людей получали спасение. 주 예수 Во 그리스도의 имя 이름으로 Иисуса Христа, 기도드립니다. Господа нашего, молимся. 아멘. Аминь.